기도하겠습니다. Давайте помолимся. 사랑과 은혜가 풍성하신 거룩하신 하나님 아버지 감사합니다. Святой Бог, Отец, полный любви и благодати, благодарим Тебя. 하나님의 은혜로 사랑으로 말미암아 저희에게 구원을 베풀어 주셔서 감사합니다. Спасибо Тебе, Господь, что Ты благодаря Твоей любви и благодати Ты дал нам сегодня, Ты дал нам благодать спасения. 이 땅에서조차 저희는 천국의 소망을 가지고 교회에 참여케 하심을 И также 감사합니다. благодарим, Господь, что на этой земле мы стали причастниками Божьей Церкви и живем, уповая и надеясь на Царство Небесное. 주님 다시 오신다는 약속 잊지 않고 순종의 삶을 살아가도록 인도하여 Веди нас, 주시옵소서. Господь, чтобы мы не забывали о втором пришествии Господа Иисуса на эту землю, и чтобы жили в послушании Слову Твоему. 또한 주님이 허락하신 교회를 진리로 보호하여 주시고 남은 삶을 복음을 위해서 살아가도록 늘 일깨워 주시옵소서. И защищай, Господь, Церковь свою Божию, Господь, истинную, что и всегда пробуждай нас, чтобы мы жили для благовестия. 주일에 저희들 한 자리에 모아 주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что в этот воскресный день собрал нас в одном месте всех. 저희와 함께 하셔서 저희에게 필요한 말씀으로 열어서 교훈하여 주시옵소서. Пребывай сегодня, Господь, с нами, открывай сердца наши, научай нас истинное Слово. 특별히 마르도비아에서 복음을 전하고 있습니다. Особенно сегодня проводится библейский семинар. Благая весть доносится Мордовской церкви сегодня. 비록 연약하지만 그곳에서도 복음의 역사를 이루어 주시옵소서. Благослови, Господь, чтобы этой церкви, хоть она еще слабая, Господь, чтобы там также благая весть дошла до людей. 이 일에 참여하는 모든 형제 자매들께 주님께서 힘 주시옵소서. И подкрепи, Господь, силы всех братьев и сестер, которые участвуют в этом деле. 말씀을 전하는 분의 입술도 주님이 주장하여 И Ты, 주시옵소서. Господь, господствуй над словами, проповедующих сегодня благую весть. 그 밖에도 흩어져 있는 교회 가운데에도 함께 하셔서 그들을 말씀으로 채워 Также 주시옵소서. пребывай церквами, расположенными в разных местах, наполняй их также Словом Твоим. 오늘 함께하지 못한 형제 자매들 어느 곳에 있든지 주님을 향하도록 그 마음을 주장해 И 주시옵소서. благослови братьев и сестер, которые по разным причинам сегодня отсутствуют здесь, и направляй их сердца также Церкви Твоей. 우리를 구속하시고 부활하신 주 예수 그리스도의 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 예, 마태복음 Евангелие от Матфея. 찾겠습니다. Давайте откроем. 마태복음 22장 22 глава от Матфея, 31절부터 с 33절까지입니다. 31 по 33 стихи, страница 27. С 31 по 33. Читаем. «О воскресении мертвых не читали ли вы реченного вам Богом? Я Бог Авраама, и Бог Исаака, и Бог Иакова. Бог не есть Бог мертвых, но живых». И слыша, народ дивился учению его. 예. 오늘은 이제 세 번째로 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이라는 이 말씀에 대해서 함께 생각해 보겠습니다. Сегодня уже третий раз будем размышлять над этими словами. «Я Бог Авраама, Бог Исаака и Бог Иакова». 누구의 하나님이다 그 말은 그 사람을 통해서 하나님의 역사가 나타났기 때문이라고 말씀을 드렸습니다. Я говорил о том, что если Бог такого-то человека, это означает, что именно через этого человека Бог являл себя, Он действовал через него. 오늘은 야곱의 하나님에 대한 생각을 좀 해보려고 합니다. Давайте сегодня подробнее остановимся на Боге Иакова. 즉, 야곱의 하나님이다 그 말은 우리에게도 믿는 우리에게도 우리의 하나님이시고 나의 하나님이시다라는 얘기를 하고 있는 겁니다. То есть, когда говорится Бог Иакова, и нам, верующим Бога, говорится о том, что мы также являемся Богом такого человека, да, что 아브라함, через 이삭, нас. 야곱의 하나님이라고 표현하신 이유는 Вот почему вот так вот выражено, да, что Бог Авраам, Бог Исаака и Иакова. 하나님은 죽은 자의 하나님이 아니고 산 자의 하나님이시라는 것을 밝힌 겁니다. Тем самым открывается нам, что Бог не есть Бог мертвых, а Бог живых. 여러분은 산 자입니까? 죽은 자입니까? А вот вы живые или мертвые? 이건 중요한 Это 질문입니다. важный вопрос на самом деле. 우리는 죽은 자입니다. Мы мертвые.
하나님과 아무런 관계가 없는 자, 죄인으로 태어났어요. То есть мы родились как грешники, не имеющие никакого отношения с Богом. 인생의 어느 날 И вот однажды в жизни своей 진리의 말씀을 мы 듣고 услышали слово 구원의 은혜를 истины 받았습니다. и получили благодать спасения. 말씀을 듣고 구원받은 그날 내 영혼이 살아났습니다. И в тот день, когда я услышал слово и получил спасение, в тот день дух мой ожил. 그래서 거듭났다라고 표현하죠. И поэтому мы 거듭났다. говорим, что человек родился свыше. 다시 태어났다 그 То есть 말입니다. возрождение у него 그래서 случилось. 참된 그리스도인은 모두가 И 산자입니다. поэтому теперь истинные христиане все являются живыми. 교회에 다니는 사람이 다 산자라고 말하는 것이 아닙니다. Мы не говорим о том, что все, кто посещает церковь, являются живыми. 경건의 모양을 취했다고 해서 그가 산자라는 뜻은 아닙니다. И также не означает, что он живой от того, что у него есть благочестивый вид. 그래서 교회 안에는 유사품이라든가 모조품이 아주 많아요. И 거짓된 поэтому 신앙이 있다는 В 겁니다. церкви очень много всяких вот аналогий, имитаций, что есть вот ложная вера. 그래서 제일 먼저 우리가 해야 될 일은 Поэтому прежде всего, что мы должны сделать, 내가 산자인가 죽은 자인가를 분명하게 구별하는 чтобы 겁니다. четко вот отделить для себя, да, вот я живой или мертвый. 그리고 산자의 하나님이시다 그랬으니까 Если сказано, что Бог есть Бог живых, 구원받고 살아있는 나의 하나님이시기도 해요. значит, это и Бог мой, да, вот что Бог является моим, для меня живого, получившего спасение. 그리스도인에게 특히 자기의 부족함과 결핍을 절실히 느끼는 사람에게 Вот для христианина, который особенно чувствует свои недостатки, какие-то слабые стороны, 야곱의 하나님이라는 말은 큰 위로가 됩니다. вот эти слова, что Бог Иакова, являются большим утешением, так? 나처럼 볼품없는 사람에게 나의 하나님이 돼 전능하신 하나님이 나의 하나님이 되신다는 거 놀라운 일 아닙니까? Разве это не удивительно, что я считаю себя таким незначительным, да, но у меня есть мой Бог. 이건 병이 낫고 방언을 하는 것과는 전혀 차원이 다른 거예요. И здесь это по величине намного отличается, да, превыше всего. Вообще здесь речь не идет о даре исцеления, говорении языками. 이제부터 내 인생 전체에서 하나님이 전능하신 하나님이 바로 나의 하나님이 되신다는 위로의 말씀이고 힘을 주시는 Это 말씀이 될 수 действительно, это 있습니다. слова утешения, да, для меня, подкрепляют силой, что у меня есть Бог, да, который действует через меня. 그래서 그리스도인의 Бог. 감사는 이 땅에서 끊이지 않는 И 거예요. поэтому благодарность Господу на этой земле не прекращается. 시편에 В 보면은 книге Псалтыре, 누가 하나님의 성도냐 물었을 때에 когда спрашивают, кто же является святым для Бога, 하나님과 피 제사로 언약한 자다 это 그랬거든요. тот, кто вступил в завет с Богом, да, как была жертва крови. 십자가에 흘리신 대속의 예수 그리스도의 대속의 피를 믿는 자가 바로 하나님의 성도인데 То есть Божий Святой – это тот, который действительно верует в искупительную кровь Иисуса Христа на кресте. 성도의 기본적인 특징은 감사로 제사를 드리는 자라고 했습니다. И особенность вот этого святого человека, тот приносит жертву хвалы, то есть благодарение 시편 Господу. 49편에 В 있거든요. 49-м псалме так написано. 그래서 항상 감사할 수 있는 사람은 그리스도인밖에 없어요. И, наверное, только христиане могут всегда благодарить Бога. 왜? Почему? 아브라함의 하나님, 이삭의 하나님, 야곱의 하나님이 바로 나의 하나님이시기 때문에 그렇습니다. Потому что Бог Авраама, Бог Исаака и Бог Иакова – мой Бог тоже. 거듭나지 않은 사람은 이 말이 지식이나 이론에 불과해요. А для нерожденного свыше человека вот эти слова останутся только в виде знаний, теории и все. 그런데 거듭난 사람에게는 Но для рожденного свыше, 일상의 삶 속에서 이런 것들이 계속해서 경험이 된다는 거예요. то есть он в ежедневной жизни, вот эти слова он испытывает, переживает в своей жизни. 우리가 가진 믿음의 특징은 Ведь особенность веры, да, которую мы имеем, 사람 편에서 하나님을 찾아가는 것이 아니고 когда не человек сам со своей стороны ищет Бога, и 하나님이 идет к Нему, 사람을 찾아오시는 거예요. 나를 когда 찾아오시는 거예요. Бог приходит сам человек, он пришел ко мне когда-то. 주된 방법은요. И поэтому основной метод, способ 계시를 какой? 통해서입니다. 계시. Через свои откровения Бог приходит к нам. 하나님의 계시를 모아둔 게 И 성경이거든요. как раз все откровения Божьи, они собраны в Библии. 그래서 우리의 신앙은 계시된 И 신앙입니다. поэтому наша вера, она основана на 내 откровении. 편에서 찾고 연구하는 신앙이 아닌 거예요. И эта вера не та, да, когда я со своей стороны что-то делаю, ищу, там, исследую. 이렇게 계시된 신앙의 특징이 И поэтому особенность такой веры, основана на откровении, 그 계시된 하나님의 말씀이 실제로
내 인생 가운데서 지속적으로 경험이 된다는 거예요. Когда вот эти слова откровения, вот постоянно, продолжительное время в своей ежедневной жизни я это испытываю. 체험 신앙이다 그 То есть 말입니다. вера основана на опыте. 그래서 기독교는 계시된 신앙일 뿐만 아니라 체험된 신앙이라는 특징을 가지고 있습니다. Поэтому христианство имеет такую особенность, да? Она основана не только на откровении, но эта вера переживается в жизни каждого 내가 человека. 하나님 말씀에 순종할 때에 И когда я проявляю послушание Слову Божьему, 성경에 기록된 약속대로 내 삶 가운데서 이루어 주시는 거예요. я знаю, что все это исполняется, в моей жизни сбывается по обещанию, написанному в Библии. 단순하게 주일에 교회를 오락가락하는 신앙이 아닌 겁니다. То есть это не вера, когда просто в воскресенье прихожу в церковь, потом ухожу домой. 그래서 우리는 범사에 그를 의지하라. 모든 일을 하나님께 맡길 수가 И 있고 поэтому во всем полагайся на Него, все свои дела мы поручаем Богу. 고난 중에 어려움을 겪는 중에라도 하나님께 감사를 드릴 수 있는 신앙이에요. То есть наша вера такая, да, даже находясь в трудности, в скорби, мы можем восхвалять Бога, 그리스도인은 благодарить Его. 참된 그리스도인은 Поэтому истинный христианин, 고난 가운데서도 결과적으로는 하나님께 감사하고 하나님을 찬양합니다. даже находясь в скорби, трудности, в итоге он будет восхвалять Господа, благодарить Его. 사도행전 16장에 바울과 신라가 깊은 감옥에 갇혔는데 Вот когда Деяние 16 главе описывается, как Павел и Сила оказались там в глубокой темнице, 그들이 낙심하고 좌절했습니까? вот что они там пали в уныние, отчаялись. 깊은 밤중에 그들이 하나님께 찬양했다 То есть 그랬거든요. глубокой ночью, да, они восхваляли Бога. 우리의 신앙은 살아있는 생생한 신앙입니다. И поэтому наша вера, она живая, действенная вера. 자, 그래서 야곱의 하나님이라는 말이 우리에게는 산자의 하나님이라는 의미로서 큰 위로와 힘이 되는 Поэтому 말씀입니다. Бог Иакова, это говорит о том, что у нас Бог для живых, да, это большое утешение на самом деле для нас. 이제 여기 아브라함과 이삭과 야곱 세 사람 중에서 Вот среди трех личностей, Авраама, Исаака и Иакова, 가장 죄인인 우리를 닮아 있는 모습이 야곱이거든요. именно образ Иакова, да, очень похож на наш образ, да, как грешника. 그래서 야곱의 인생 속에서 우리가 공감할 수 있는 부분이 참 많습니다. И поэтому мы во многом соглашаемся, да, когда рассматриваем жизнь Иакова, много общих черт. 진실을 말하면 Если искренне, честно сказать, 야곱의 상태는 야곱의 모습은 구원받기 전에 우리 모습과 매우 닮아 있어요. то есть образ Иакова очень схож с нашим образом, правда, до получения спасения. Да? 야곱은 에서라는 형이 있었잖아요. Вот Иакова был брат-близнец Исав, да? 두 번째 아들이에요. И он был вторым, родился после Исава. 장자의 권한도 없고 장자의 축복을 Тем самым 받지 못할 운명이었다 그 он 말이에요. был лишен, да, вот это права первородства, получить благословение Божие. Вот была такая судьба у него. 우리가 그와 같았어요. И мы были такими. 우리는 죄인으로 태어났습니다. 아담의 후손으로서. Мы же тоже, как потомки Адама, родились как грешники. 그래서 주님의 축복, 즉 하나님의 아들이 되는 그런 축복을 도저히 받을 수 없는 상황이었잖아요. И поэтому были лишены получить вот такое благословение, да, то есть быть чадом Божьим, детем Божьим. 태생으로는 야곱과 같았다 그 То есть по 말입니다. рождению мы были схожи очень с Иаковом. 그리고 야곱이라는 말은 И вообще слово Иаков, 교활하다라는 말이에요. это означает коварный немножко, да? 간사하다, То есть 장꾀가 많다 그런 말이거든요. хитрый. 좋은 이름이 아니에요. Лукавый, да, то есть там что-то позитивного в его имени мы не можем найти. 그런데 성경에 보면은 Но читая Писание, 하나님이 사람들의 이름을 바꾸어 주신 내용들이 반복적으로 기록이 돼 있잖아요. вот часто бывали такие случаи, когда Бог менял имена при жизни их. 아브람을 아브라함으로, То есть Авраам был просто с одним А, потом Авраам стал, 시몬을 베드로로. а Симон был потом Петром 또 стал. 신약 성경에서도 그런 것들이 그대로 То есть в 나타나잖아요. Новом Завете все как есть, это мы видим. 이름을 바꾼다 그 말이 무슨 А что же 말일까요? означает, что имена меняются? 주 안에서 새로운 피조물이 되었다는 표시입니다. Это знак того, что ты теперь в Господе стал новым творением Божьим. 그래서 야곱이었는데 И поэтому он был Иаковом, 하나님을 만나서 그 이름을 이스라엘로 바꿔주신 но после 거잖아요. встречи с Богом имя его стало другим, теперь он стал Израилем. 그래서 야곱이라는 말은 교활하다는 말이잖아요. А Иаков означает коварный, 좋은 хитрый. 의미가 아니에요. 그가 어떤 존재인지 그대로 드러내는 То 말이에요. есть там мы видим негативный смысл, да, вот имя точно указывает на то, вот как он есть. 우리는요,
А мы, 죄인이라는 말로 대표가 돼요. то есть мы можем, представляете себя грешника, да? Мое имя равняется грешник. 우리가 성경에서 죄인 혹은 악인이라는 단어를 만나면 И когда мы в Библии встречаемся с такими словами, как грешник или нечестивый, 본성적으로, 육신적으로 나하고 구별을 하려고 해요. то есть тем самым по натуре своей, да, вот инстинктивно мы хотим себя все же отделить. 근데 죄인이라는 말은 사람의 다른 이름이에요. Но ведь слово грешник это просто другое имя человека. 좀 더 범위를 좁혀보면 나의 다른 이름입니다. Если сузить диапазон, да, тогда это просто мое другое имя, 그래서 второе имя. 사람은 죄인이라는 말로 바꿔 쓸 수 있어요. И поэтому человек может поменять свое имя на грешник. 죄인이 하나님께 무슨 축복을 받겠습니까? И если грешник, какое благословение он может получить от Бога? 도무지 축복을 받을 수 없는 사람이 축복을 받았기 때문에 은혜라고 얘기를 하는 거예요. И когда абсолютно вот, человек, да, не должен получить благословение, да, но он получает, и поэтому в этом случае мы говорим о благодати Божией. 은혜는 모든 것을 가능하게 합니다. А благодать делает все возможным. 자, 야곱은 하나님의 사랑을 받은 자였어요. То есть Иаков был возлюбленным Богом. 그의 인생을 보면 И 하나님의 사랑이 항상 그와 동행했고 그를 따라다녔다는 걸 И 발견합니다. глядя на его жизнь, мы обнаружим, да, что Божья любовь, она всегда сопровождала его в жизни. 야곱은 교활한 사람이었습니다. 잔꾀가 많은 사람이었지만 Вот хитрым, хитроумным был очень, коварным был Иаков. 그의 좋은 점이 딱 한 가지가 Но 있는데 было одно хорошее достоинство, одно было. 하나님의 축복을 갈망하는 마음이에요. Он страстно желал получить Божье благословение. 인간적으로 볼품 То 없었지만은 есть с человеческой точки зрения там не на что было смотреть, может быть. 마음 깊숙한 곳에서 하나님을 갈망합니다. Но глубоко в сердце, да, он стремился, он жаждал это Божье благословение. 특별히 영원한 축복을 사모했어요. Особенно он очень хотел получить вечное благословение. 간절히 사모했기 때문에 하나님이 그 마음을 보시고 은혜를 내려주신 Было 거죠. искреннее желание, и Бог видел его сердце и дал ему это благословение, 그는 благодать. 성급했습니다. Но он торопился. 그의 방법과 Да. 수단은 옳지 Он был 않았습니다. поспешным в решениях, так, принятия методов, там, избрания методов, способов. 이런 것들은 결국 이 땅에서 징계를 받지만 Но за это он в итоге на этой земле получил наказание. 하나님의 축복을 갈망하는 영원을 갈망하는 야곱의 그 마음은 하나님이 무시하지 않았습니다. Но благодаря тому, что у него было такое сердце, он стремился к получению вечности, да, вечного благословения, и поэтому Бог не проигнорировал его. 팥죽 한 그릇에 형에게서 장자의 권한을 뺏었고 Он, во-первых, получил это право первородства благодаря тому, что дал ему брату эту похлебку чечевичную. 장자의 축복을 받기 위해서 에서로 변장해서 아버지를 속여서 축복을 А для 빼앗았잖아요. того, чтобы получить Божье благословение, что он сделал? Он как бы маскировался под брата своего и выкупил, то есть получил. 그런 방법이 아닐지라도 Но даже если не эти способы, методы, 하나님이 미리 말씀하셨기 때문에 야곱의 미래에 대해서 вот Бог уже заранее проговорил о будущем Иакова. 큰 자가 어린 자를 섬기리라고 미리 약속을 했잖아요. Потому что сказано, что больше будет служить меньшему. Уже было обещание. 그런 교활한 방법을 동원하지 않았어도 하나님의 축복은 그에게 분명하게 임했을 거예요. Даже если бы Иаков, да, не прибег к этому коварному способу, все равно он бы получил Божье благословение. 근데 자기의 수단과 방법으로 취한 거죠. Но все это он все равно заполучил благодаря своему человеческому способу, методу. 그의 마음은 옳았지만 그가 그 일을 행한 방법은 다 잘못된 거고 거짓입니다. А сердце было правильно настроено, но все его методы, способы были неправильными, были ложными с точки 그의 зрения. 잘못된 행위를 믿음이라고 아름답게 말하면 안 됩니다. И поэтому не надо приукрашать, да, его неправильное поведение, что вот где была, дескать, вера у него. 성경은 거짓말이라고 했고 비블리아- 아비를 속였고 형을 속였다고 돼 А Библия 있습니다. говорит, что это было ложью, что он обманул брата, отца своего. 자, 그런데 여기서 Но вот здесь, 신약 성경에 예수님께서 в Новом Завете, Господь Иисус 천국은 침노를 당하나니 говорит, что Царство Небесное восхищается, то есть силой 침노한 자가 берется, 빼앗는다. и восхищающий получает его. 천국을 간절히 원하는 사람이 천국에 가는 То 거예요. есть речь идет о том, что кто искренне желает, да, иметь это Царство Небесное, он попадает туда. 천국을 소망하지 않는데 А человек не надеется на Царство 그 사람에게 Небесное. 천국의 문이 열릴 리가 없어요. Вряд ли Бог откроет для него врата для Царства Небесного.
Небесного. 10년, 20년 살다가 하나님 믿고 살다가 죽으면 천국 문이 열리리라고 생각하십니까? Неужели кто-то думает, да, что если 20-30 лет он живет в вере Бога, и для него автоматически откроются врата Царства 그런 일은 Небесного? 없습니다. Нет, такого нет. 내가 아무리 착한 일을 많이 해도 Сколько бы я добрых дел не совершил, 천국 это, 문은 열리지 да? 않습니다. Но Царство Небесное, дверь Царства Небесного не откроется. 간절하게 원하지 않는 자는 Кто искренне не желает этого, да? 선택이 되었고 애정이 되었을지라도 Как бы он ни был предизбран, предопределен, 천국의 문은 열리지 않습니다. но врата Царства Небесного не откроются. 그래서 천국은 침노하는 자, 간절히 원하는 자에게 하나님이 주시는 И 거예요. поэтому Царство Небесное получают только те, кто вот искренне желает получить его. 교회 안에 많은 사람들이 왜 구원을 받지 못하고 А 있는가? чего же много людей в церкви? Ну, не все не могут получить спасение. 복음에 대해서 들었고 구원에 대해서 들었고 천국에 대해서도 들었지만 Они слышали о благой вести, об Иисусе Христе, о Царстве Небесном, 고개를 끄덕끄덕하면서 그런가 뭐구나 하고 넘어가요. но просто головой кивают, а, наверное, так и было, и дальше идут. И дальше идут, и все. 마음에 간절함이 없어요. 그 천국을 얻고자 하는. Вот нет искреннего желания заполучить это Царство Божие 그래서 수많은 в 사람들이 сердце. 교회당 안에서 천국에 이르지를 못하는 거예요. И поэтому многие люди, находясь в церкви, так и не могут дойти до Царства Небесного. 그리고 자기 신앙에 취해버려요. И упиваются еще верой своей. 나는 하나님을 믿는다. Я верую в Бога. 나는 착하게 산다. Я живу доброй жизнью. 이런 삶을 살다가 보면 И когда вот живешь такой жизнью, 천국 문이 열릴 것이다. двери Царства Небесного откроются. 문이 열리려면 열쇠가 있어야 돼요. А 열쇠. чтобы открылись двери, да, ключи ведь нужны. 천국의 열쇠. Да? Ключи Царства Небесного. 천국의 열쇠가 뭐예요? А что означает ключ Царства Небесного? 회개하고 복음을 믿는 거예요. Когда человек покается, уверует в Евангелие. 그래서 благую весть. 구원을 갈망하지 않는 자는 결코 구원받지 못합니다. И поэтому, кто искренне желает, да, получить царство, спасение, так и не получит его. 유아 세례를 받아버리면은요. А когда в детстве тебя крестили, 뭐 하나님을 생각하게 하는 긍정적인 기능은 ну, 있지만 может быть, есть положительная какая-то функция в этом, да, что ты тем самым будешь думать о Боге, 내가 живя. 세례를 받았기 때문에 하나님의 Да. 자녀라고 착각합니다. Но потом он заблуждается, думает, у меня было детское крещение, значит, я верую в Бога. 안심하게 만들어버려요. То есть тем самым как бы успокаивается человек. Да? 내가 과연 산자인지 천국에 소망이 있는지 없는지 구별하지 않게 될 가능성이 크다 И 그 большая 말이에요. вероятность из-за этого детское крещение, да, он не будет различать, вообще я живой, либо у меня есть надежда на Царство Небесное. 예수님의 말씀을 기억하십시오. Давайте вспомним слова Иисуса Христа. 가만히 교회당에 앉아 있어서는 결단코 구원받지 못합니다. Вот тихо, просто сидя в здании церкви, ты никогда не получишь Царство Небесного. 내가 하나님을 믿는다고 아무리 주장해도 천국에 들어갈 수 И 없습니다. как бы я ни настаивал на том, утверждал, что я имею веру в Бога, не войду в Царство Небесное. 천국은 침노를 당한다. То есть 분명하게 이렇게 돼 Царство 있어요. Небесное сила берется, ну так четко написано. 도둑이 부잣집 앞에 서가지고 Представим, что вор стоит перед богатым домом, 내가 언젠가는 부자의 저 많은 돈을 내 것으로 만들 거야. и когда-нибудь деньги вот этого богача станут моими, мечтает. Да? 밤마다 그 집 앞에 Да. 가가지고 그렇게 했답니다. Представим, что каждую 한 ночь 달 동안. в течение месяца он приходит к этому дому и вот так мечтает. 그 결과가 뭘까요? И в результате что теперь? 부자의 1카페이카도 내 손에 Да. 들어오지 않아요. Что ни одна копейка этого богача не попадет ему в руки. 그 어떻게 하면 그 돈을 가질 수 Да, 있어요? а как можно заиметь эти 담을 넘어야 деньги? 되는 거예요. 담을 Через забор 넘어야 돼. перелезть нужно. 담을 넘지 않고 어떻게 부자가 Да. 됩니까? Как, 도둑이. если ты вор, как ты можешь не перелезть через забор и стать богатым? 천국이 이렇게 좋은 곳이고 Вот Царство Небесное такое место 지옥 심판이 хорошее. 이렇게 무서운 곳이고 Такое страшное это ад с этим наказанием, судом. 인생에서 거듭나는 것이 얼마나 중요한 문제인가를 다 알지만 Все знают, это важный вопрос в жизни получить спасение. 얻고자 하지 않으면 무슨 소용이 Но если 있습니까? нет желания заполучить, какой смысл? 얻고자 하지 않는 사람은 아무것도 얻을 수 없는 거예요. Если желания нет заполучить, то ничего не получает. 자, 우리는 Поэтому мы 믿음으로 하나님의 아들의 명분을 얻었고 아들의 축복을 받은 사람입니다. 거듭난 게 사실이라면 Если действительно родились свыше, то мы получили вот это звание быть чадом, детем Божьим, так? 야곱은 그 하나님의 은혜를 누린 사람이에요. Вот как раз Яков смог насладиться вот этой 자, Божьей благодатью. 근데 우리가 성경을 주의 깊게 봐야 돼요. Но если внимательно все же читать Библию, 장자권과 장자의
축복을 받은 야곱의 앞길은 어떨까요? Вот какое же было будущее, да, у Якова, получившего вот это право первородства и благословение Божие? 비록 형을 속였지만은 장자의 권한을 받았습니다. Да, хоть 아버지에게. Ну, конечно, он благодаря лжи, то есть получил вот это право первородства от отца, 비록 아버지를 속였지만 장자의 축복도 받았습니다. хоть и обманул отца, но получил вот это 자, благословение. 그 순간, 그 축복을 받고 고난을 받는 순간 야곱이 기뻤을까요? Вот 슬펐을까요? получив все эти благословения, когда проходил через скорби потом Яков, он радовался или печалился? 당연히 기쁘죠. Естественно, радовался. 가장 얻고자 하는 것을 Потому что 얻었으니까요. то, что он именно хотел получить, заполучил. 자, 그렇지만 Тем не менее, 그 야곱에게 주어진 미래는 어땠어요? но будущее каким было на самом деле у Якова? 기쁨은 잠시였고 Просто когда он получил, эта радость была временной. 야곱에게 당장 주어진 것은 광야의 Но 길이었습니다. тут же он сталкивается с чем? Это с этим путем пустыни. 고생의 Да. 길이었어요. Это путь 고생의 길. скорби был у него. 여러분, 이게 성경의 일관된 패턴입니다. Это как раз вот это вот такой последовательный шаблон, который мы встречаем в Библии. 이스라엘이 출애굽한 이후에 После исхода из Египта Израиль, 하나님을 기뻐하고 찬양하는 내용이 쭉 나와요. мы видим, как 12장 они, 후반부부터 13장까지. исход 12 главы, мы видим, насколько радовались, да, тому, что они вышли из Египта. 그 до 13 главы. 기뻐하는 시간은 매우 짧았어요. Но это время радости было очень кратким. 사흘길을 가지 Да. 못했는데 Не прошли 3 дня пути, 뭐가 없어요? чего нет, 먹을 게 없네요. нечего кушать, 마실 게 없네요. пить нет, питьевой воды 그래서 нет. 뭐가 올라와요? И тогда что исходит из них? 원망과 불평과 불만이 올라오지요. Ропот, жалоба, недовольство выходили. 그 큰 구원의 은혜를 누렸음에도 불구하고 Вот несмотря на то, что они смогли насладиться вот великой благодатью спасения, 그들 앞에 펼쳐진 것은 но что разворачивается перед 홍해바다 ними, 건너니까 광야 40년이에요. 광야 когда прошли 40년. через Красное море, 40 лет жизни пустыни. 광야가 어떠한 곳인지 여러분 인터넷으로 한번 По 찾아보세요. интернету когда-нибудь найдите и посмотрите, что означает пустыня, что из себя представляет. 아침 저녁으로 춥고 То есть утром, с утра до вечера холодно бывает, 낮에는 덥고 утром и ночью бывает жарко, холодно, 먹을 днем 것도 없고 마실 жарко, 것도 없고 особо нечего есть, пить тоже. 그리고 사막에는 불뱀이 있고 전갈이 있고 И в пустыне есть змеи ядовитые, есть скорпионы. 그리고 출애굽 당시에는 뒤에서 아말렉이 쫓아오고 И во время исхода, значит, постоянно их преследовали амаликитяне. 구원의 기쁨을 생각할 겨를도 없이 То есть некогда даже думать о радости получения спасения. 이런 고난의 광야의 길이 쭉 펼쳐진 거예요. Вот так разворачивается это путь жизни пустыни. 하나님의 축복을 받은 이스라엘 앞에 펼쳐진 것은 광야 40년이었다는 거죠. То есть после получения спасения перед Израилем разворачивается потом 40-летняя жизнь пустыни. 한 사람이 구원을 받으면 То есть то же самое, когда один получает спасение, 잠깐 구원의 기쁨이 있겠지만은 на некоторое время есть у него радость от спасения, 기쁨이라는 것은 감정에 속한 거예요. но ведь радость, она относится к чувству, эмоциям, да? 사람의 감정이 얼마나 쉽사리 바뀌는지 아시죠? Вы знаете, насколько легко человеческие чувства, эмоции меняются. 어떤 큰 기쁜 일이 있어서 좋았는데 Вот какое-то радостное событие большое произошло в твоей жизни, ты радовался, 어려운 일이 앞에 한 가지가 놓였습니다. а тут еще какая-то трудность возникает впереди. 순식간에 Да. 그 기쁨은 И 사라질 в 수도 какое-то 있어요. мгновение вот эта радость, она может исчезнуть. 자, 그래서 구원받은 우리에게 Поэтому для нас, 주어진 спасенных 것은 людей, дается тоже 잠시의 기쁨과 временная радость 그 다음에 지속되는 고난과 어려움이라는 и 거예요. продолжительные трудности и страдания, скорби. 이스라엘의 40년은 Вот 40 лет для Израиля, 마치 우리의 인생 40년과 비슷해요. она схожа как раз с нашей 40-летней жизнью человеческой. 물론 그 40년을 허락한 이유는 신명기 8장에 잘 나와 있어요. Конечно, во Второзаконии, 8 главе очень хорошо написано, для чего Бог допустил жизнь в пустыне. 광야의 길을 걷게 하신 것을 기억하라 그랬잖아요. Напомни о пути, по которому ты шел через пустыне. 여러 가지 어려움이 있었는데 Были разные трудности. 결산을 해보니까 결과를 Когда 보니까 посчитали вот результаты, итоги, 하나님이 가장 좋은 곳으로 이끌기 위한 것이 목적이었고 это было конечной целью, что Бог хотел через это привести к самому хорошему, 그 광야 будущему. 40년 동안에
그들이 굶지 않았고 목마르지 않았다는 것을 발견하죠. И обнаруживаешь, что в течение 40 лет они на самом деле не голодали, не жаждали, 옷이 낡아지지도 않았고 и одежда не ветшала, 신발이 и обувь 닳아지지도 не 않았어요. изнашивалась. 이유가 А 뭘까요? почему так было? 하나님이 그들에게 광야는 허락했지만은 Потому что Бог хоть и допустил в их жизни пустыню, 불과 구름 기둥으로 그들을 но тем не 인도하셨다. менее Он вел их, да, в виде столба огненного и, 하나님이 함께 하셨다는 Так. 거예요. сейчас потом вспомню, огненного. Это означает, что Бог был с ними. 우리를 구원하셨고 우리를 일단은 고난으로 데리고 가시지만 Да, Он нас спасает и, правда, ведет нас потом через трудности. 성령이 우리와 함께 하신다 그 말이에요. Но это означает, что Дух Святой с нами будет вот через 그래서- эти столбы. 그래서 야곱이 Поэтому Иаков, 결국은 에서의 미움을 피해서 외삼촌 나반의 집으로 в итоге, 도망가잖아요. чтобы избежать ненависти или как бы отпор от своего брата Исава, убегает и находится уже, живет в доме своего дяди Лавана. 창세기 28장 보시면요. Давайте откроем Бытие, 28 главу. 저는 말씀드린 대로 여러분들이 이 내용을 이미 읽었다는 것을 전제로 지금 설교를 하고 있습니다. Как я вам говорил, что попросил вас заранее прочитать эти главы, поэтому я говорю уже на основании того, что уже вы знакомы. 창세기 28장 Бытие, 28 10절부터 глава, 15절입니다. 10절에서 15절. с 10 по 15 стихи читаем. 28 глава Бытия, с 10 по 15. Иаков же вышел из Версавии и пошел в Харан. И пришел на одно место и остался там ночевать, потому что зашло солнце. И взял один из камней того места и положил себе изголовьем и лег на том месте. И увидел во сне, вот лестница стоит на земле, а верх ее касается неба. И вот ангелы Божии восходят и не сходят по ней. И вот Господь стоит на ней и говорит: «Я Господь, Бог Авраама, отца твоего, и Бог Исаака, землю, на которой ты лежишь, я дам тебе и потомству твоему. И будет потомство твое, как песок земной, и распространишься к морю, и к востоку, и к северу, и к полудню, и благословятся тебе в семени твоем все племена земные. И вот я с тобою, и сохраню тебя везде, куда ты не пойдешь, и возвращу тебя в сию землю, ибо я не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я сказал тебе». 자, 여기 야곱이 이제 외삼촌에게로 가는데 Вот Иаков отправляется к своему дяде. 자, 돌베개를 하고 누웠는데 꿈을 꾸었어요. Он взял, положил себе изголовьем камень, да, лежит, 자, и снится ему. 사닥다리가 땅 위에 섰는데 꼭대기가 하늘에 닿았다. И видел во сне, вот лестница стоит на земле, а верх ее касается неба. 하늘과 땅을 연결하는 이 사닥다리가 뭘까요? Вот эта лестница, на самом деле, что означает, которая соединяла небо с землею? 죄인인 사람과 하나님을 연결하는 예수 그리스도 중보자 예수 그리스도를 얘기합니다. А лестница означает вот посредника нашего Иисуса Христа, да, который связывает человека-грешника с Богом. 그래서 메시아를 통한 구원을 약속을 해주셨잖아요. Было обещание, что мы получаем спасение через Мессию. 그리고 자신이 누구인가 Да. 밝힙니다. 하나님이 И тем самым Бог показывает себя, кто Он. 나는 너의 조부 아브라함의 하나님이다, 이삭의 하나님이다. Что я Господь, Бог Авраама, отца твоего, и Бог Исаака. 그리고 야곱을 통해서 어떠한 복을 주실 것인가 미리 약속했지요. И заранее обещает ему, какое благословение Бог даст Иакову. 그리고 반드시 고향 땅으로 돌아올 거라고 약속을 해줬습니다. И обещает, что непременно ты вернешься на свою родную землю. 거기 15절에 В 보면은 15 стихе. 내가 너와 함께 있는다 그랬어요. Вот я с тобою, говорит 네가 Бог. 어디로 가든지 너를 지키고 И сохраню тебя, куда ты не пойдешь. 너를 이끌어 이 땅으로 돌아오게 할 것이다. И возвращу тебя в сию землю. 네게 허락한 것을 다 이루기까지 너를 결코 떠나지 않을 Ибо я 것이다. не оставлю тебя, доколе не исполню того, что я сказал тебе. 이렇게 놀라운 약속을 가지고 가는 거예요. То есть Иаков отправляется, имея вот эти удивительные обещания Божии. 고난 중에서도 우리를 하나님은 위로하십니다. То же самое и Бог утешает нас, когда мы находимся в скорби. 어려운 그 행로에서도 하나님께서 함께 하신다는 사실을 생각하게 합니다. Чтобы мы думали о том, что когда есть у нас трудный путь, Бог с нами. 구원받은 사람에게 주어진 것은 고난과 어려움이에요. Но спасенному человеку дается трудности, скорби, страдания.
즐거운 얘기 아니죠? Что-то неприятно слышать, да, не особо весело. 구원을 받았으니까 Ты получил спасение, думаешь, 이제부터는 하나님의 은혜와 축복 가운데 구를 것이다. 이렇게 말하면 얼마나 как было бы 좋겠습니까? хорошо, да, что ты будешь теперь купаться в Божьем благословении, Божьей благодати только. 아닙니다. Но оказывается нет. 고난이 뒤따라옵니다. 고난이. Скорби будут следовать. 그런데 Но 하나님의 은혜가 함께 한다는 거예요. 또 하나님이 함께 재미있네. 하신다 그 말이에요. Бог всегда будет с нами. 그래서 광야는 있었지만은 То есть была пустыня, 틀림없이 불기둥과 구름 기둥으로 인도하셨잖아요. но ведь Бог точно вел же огнем, столбом огненным и облачным. 그리고 약속은 И вот обещание еще, 하나님이 함께 하신다는 거예요. что Он, сам Бог будет 자, вместе. 하나님이 함께 한다 무슨 А 말이에요? что означает, что Бог, я буду с тобою? 함께 하시고 붙잡아 주신다 그 Это 말이잖아요. означает, 지켜주시고 что 보호하신다 그 будет не 말이잖아요. только вместе, Он поддержит, будет хранить тебя. 신명기 1장 보시면은 Поддержит и будет хранить. Второзаконие, 1 глава, 31절에서 33절 с 31 по 33 стихи. Второзаконие, глава 1. С 31 по 33 стихи читаем. Страница 189. Читаем. «И в пустыне сей, где, как ты видел, Господь Бог твой носил тебя, как человек носит сына своего, на всем пути, которым вы проходили до пришествия вашего на сие место, но при этом вы не верили Господу Богу вашему, который шел перед вами путем искать вам место, где остановиться вам ночью в огне, чтобы указывать вам дорогу, по которой идти, а днем в облаке». 광야 40년은 어려운 길이었지만은 40-летний путь пустыни, да, это был сложный путь. 사람이 아들을 안고 가는 것처럼 하나님이 이스라엘을 품에 안고 광야 40년을 통과하셨다 Ну 그 как же 말이거든요. человек в объятиях, то есть он взял, да, в объятия свои сына своего унес, так же Бог в течение 40 лет нас держал в своих объятиях. 실제로 하나님이 늘 함께 하셨다는 То 거예요. есть действительно Бог всегда был 자, вместе. 이거 신명기는 Вообще книга Второзакония 가나안 땅에 들어가기 직전에 지금 모세를 통해서 하신 말씀이잖아요. описывает события через Моисея, да, вот то, что было до того, как попасть в ханаанскую 이제 землю. 광야 40년이 끝나가고 Вот уже заканчивается 40-летняя жизнь пустыни. 눈앞에 약속의 땅 가나안이 있는데 Перед глазами есть обещанный Ханаан. 그 지난 40년 동안에 하나님이 어떻게 일하신 것을 다시 쭉 생각나게 Но 하시고 опять вспоминается, что как же Бог работал в течение прошедших 40 лет. 그리고 가나안 땅에 들어가서는 어떻게 하나님을 섬겨야 될 것인가를 말씀하고 있어요. И говорится о том, как же они должны служить теперь Богу, войдя в ханаанскую землю. 일종의 결산입니다. 결산. Это своеобразный как бы подсчет или расчет. 8장 1절에 보시면은 В 8 главе 1 стихе, 신명기 8장 1절입니다. Второзаконие 8 глава 1 8장 2절 읽어봅시다. Второй стих прочитаю, второй. «И помни весь путь, которым вел тебя Господь, Бог твой, по пустыне вот уже 40 лет, чтобы смирить тебя, чтобы испытать тебя и узнать, что в сердце твоем, будешь ли хранить заповеди Его или нет». 자, 이 광야의 길을 걷게 하신 것을 기억하라는 거예요. 40년 동안. Ты помни весь путь, которым вел тебя Господь вот уже 40 лет по пустыне. 이미 지금 40년을 통과했어요. Вот они же прошли уже почти 40 лет, 그렇지만 잊지 말라는 거예요. но чтобы не забывали об этом. 왜? Почему? 이것을 통해서 너를 낮추시고 Что я допустил это, чтобы смирять тебя. 그 40년 Да? 어려움 속에서 겸비하게 만들고 마음을 Чтобы сердце, ты смирял себя, проходя через этот трудный жизненный путь 그리고 пустыни. 하나님은 이 어려움 가운데서 그 사람의 마음이 어떠한지를 보고 계신 겁니다. И Бог хотел испытать сердце этих людей, да, которые находились в трудности. 흙이 얕은 돌밭에 씨가 뿌려지잖아요. Вот когда вот семя падает на каменистое поле, когда мало там почвы 싹이 земли, 나지만은 всходы-то появляются, 곧 햇볕에 말라서 но тут же 타버리잖아요. могут высохнуть и сгореть под солнечными лучами. 어려움을 겪을 때 То есть, когда проходим через трудности, 여러분 실제로 구원받았다고 하고 어려움이 딱 찾아오잖아요. вот действительно, когда человек получает спасение, а потом трудности возникают, 그러면 안 보이는 사람들이 생기는 거예요. и тогда возникают люди невидимые. 시험을 통과하지 못한 겁니다. То есть, тем самым то есть возникают люди, да, которые не могут пройти через скорби, 이건 трудности. 거짓된 믿음이에요. 거짓된 Значит, у 믿음. них была ложная вера. 반대나 핍박이나 어려움이 생기니까 Как только возникает 떠나버려요.
сопротивление, что-то, трудности, да, гонения, они тут же оставляют веру. 진실한 믿음은 그렇지 않습니다. А если бы была бы настоящая вера, так бы не 그래서 이 поступили. 시험을 통과하게 돼 있어요. И поэтому 그리스도인은. христианин должен пройти через это 광야 40년이 испытание. 없는 그리스도인은 없어요. То есть не существует христианина, который бы не прошел через эту жизненный путь 40 лет пустыни. 근데 광야 40년은 개인마다 각기 다른 모습으로 다가오겠지요. Единственное, эти 40 лет жизни пустыни, да у каждого будет проявляться по-разному. 그래서 그 마음이 어떠한지, А вот какое сердце у человека, 진실한 믿음인지 아닌지 시험한다 그 да, Бог 말이에요. испытывает, истинная вера у него или нет. 그리고 광야 동안에 하나님이 먹이셔요. И в течение жизни пустыни Бог кормит людей. 여기 보시면은 3절에는요. Вот в 3 стихе смотрите. 만나로 내게 먹이셨다 그랬어요. Питал тебя манною, сказано. 광야 40년 동안 이스라엘이 만나를 먹으면서 어려움 가운데 뭘 배웠어요? Вот находясь, живя в жизни пустыни, да, в течение 40 лет, питаясь манной, там, встречаясь с трудностями, чему научились они? 사람이 빵으로만 사는 것이 아니다. Что не хлебом единым жив человек, 먹고 사는 문제가 사람에게는 얼마나 큰 일이에요. хотя на самом деле для человека что есть и попить, это важная 그래서 проблема. 돈 벌어야 되는 Да. 일이 굉장히 중요한 일로 자리 잡고 И 있잖아요. поэтому важное место занимает это зарабатывать деньги. 근데 그걸로 사는 것이 아니다는 Но 거예요. оказывается, не этим всем жив человек. 여호와의 입에서 나오는 모든 말씀으로 사는 것을 너희로 알게 하기 위해서 광야를 줬다는 То есть 거예요. дал тебе пустыню для того, чтобы ты познал, понял, что всяким человек живет также всяким словом, исходящим из уст Господа. 이스라엘에게 이렇게 하신 것처럼 Вот так же, как он поступал так с Израилем, 모든 하나님의 백성에게 이렇게 하나님의 백성을 이렇게 대하십니다. вот таким же образом Бог относится ко всему Божьему народу 자, своему. 구원받기 전에 우리는 То есть до 떡으로 получения, 사는 일에 아주 익숙했어요. то есть до получения спасения мы привыкли жить, да, что живем хлебом одним. 떡이 중요하고 돈이 중요하잖아요. Да, действительно, хлеб был важен, деньги были важны, 근데 그것은 но все это, 하나님의 оказывается, 삶의 방식이 아니에요. это не Божий способ жизни был. 하나님이 우리에게 허락하신 삶의 방식은 따로 있어요. То есть Бог, да, допускает для нас другой образ жизни. 여호와의 입에서 나오는 모든 Что? 말씀으로 살 것이다. Что человек будет жив всяким словом, исходящим из уст Господа. 순서를 정확하게 해야 То 돼요. есть нужно четко определить порядок, 빵이 очередность. 먼저예요, 말씀이 먼저예요? Хлеб на первом месте, либо слово на первом месте. 어느 쪽이 먼저입니까? Что же будет правильней? 말씀이 먼저예요. Слово на первом месте. 하나님의 말씀으로 산다. 순종하는 그 사람에게 빵을 주시는 거예요. Жив Словом Божьим, да, кто проявляет послушание этому Слову, вот тому дается хлеб. 빵도 허락하신다 그 말이에요. Это говорит о том, что и хлеб Он даст. 근데 빵을 추구하는 사람에게는 А кто ждет только хлеба, 하나님의 역사는 끊어져요. все Божье действие прекращается на 왜? нем. 하나님의 말씀이 없기 때문에. Почему? Потому что Слово Господа отсутствует. 하나님의 말씀으로 사는 것을 모르기 때문에. Потому что не знает, как нужно жить Словом Божьим. 의외로 많은 사람들이 여기서 실수합니다. Вопреки ожиданиям, многие люди как раз здесь, они ошибаются. 교회당에 와가지고 빵을 구해요. Вот приходят в церковь и ищут хлеба. 빵이라는 것이 Да. 먹는 빵 얘기겠습니까? 단순하게. Но это хлеб, имеется в виду только хлеб, который мы принимаем как пищу. 조금 적용을 Да. 해보면 Если вот это применить все же к 오늘날에는 себе, 돈이겠죠. на сегодняшний день это все же деньги. 내가 하나님 믿고 교회당에 나가면은 뭔가 경제적으로도 풍요로워질 것이다. Если буду веровать в Бога, ходить в церковь, значит, в материальном плане я обогащусь. 건강도 지켜주실 것이고 Бог будет хранить здоровье мое. 이 땅에서 행복하게 장수할 것이다. Я буду счастливо жить долго на этой земле. 그럴 수 있지요. Такое может быть. 자, 그런데 Но 순서가 틀렸어요. все же очередность тут неправильная. 하나님은 Ведь Бог 광야 40년의 길을 왜 걷게 하셨어요? для чего допустил, чтобы народ шел 40 лет в пустыне, шел 빵으로 по 사는 일에 пустыне? 아주 익숙하기 때문에 Поскольку очень человек привык жить хлебом, 이 습관을 바로잡기 위한 거예요. чтобы исправить вот эту привычку, Бог 우리가 빵을 хотел. 먹고 살지만 Да, мы живем хлебом, 그보다 먼저 이제는 но теперь уже прежде всего, чем это, 하나님의 말씀으로 사는 것을 배워야 되는 мы должны 거예요. научиться тому, как жить Словом Божьим 그래서 сначала. 아침마다 만나가 내려요. И вот поэтому каждое утро манна небесная сходила с 해가 неба. 뜨면 만나가 없어져 버려요. Когда солнце сходило, то все, манны уже нет. 게으른 사람은 Ленивые люди 먹지 поэтому 못하죠. оказывались без 먹지 манны. 못하니까 А когда ты голодаешь, 광야 길을 갈 때 뒤처지지요. ты отстаешь в этом пути, в пустыне. 뒤처지면은 아말렉이 쫓아와서 잡아가지요. А когда отстаешь, ты становишься добычей амаликитян.
그래서 뒤처진 자를 잡아갔다고 성경에 돼 И в Библии 있거든요. написано, что амаликитяне брали в добычу тех, кто отставал. 그러니까 만나를 먹느냐 안 먹느냐가 그 사람의 생명을 좌우했던 Вот 거예요. поэтому его жизнь зависела от того, ты будешь есть эту ману или нет. 또 만나를 먹었는데 잡혀간 사람이 있어요. Либо были люди, которые питались манной, но тоже становились добычей. 안 먹어서 힘이 없어서 뒤처지는 사람도 있었는데 Вот были люди, которые не ели, поэтому нет сил, поэтому они отставали. 잘 먹어서 많이 Но те, 먹어가지고 которые 뚱뚱해진 사람이 있어요. переедали, тучнели, вот такие люди вот становились добычей из-за 여러분 переедания. 생각해 보세요. Вы сами подумайте. 그 어려운 환경이 안 좋은 광야에서 В этой пустыне, где плохая обстановка, 왜 그들은 да, 살쪘을까요? почему они умудрялись уточнять себя? 근데 우리는 Но вот мы, 유감스럽지만 к сожалению, 교회 안에서 находясь в церкви, 안 먹는 사람, 뒤처진 사람도 만나지만은요. мы встречаемся с теми, которые не едят и поэтому отстают. 많이 먹어서 뚱뚱해진 사람도 만나요. Но встречаемся также с теми людьми, которые уточняют себя, того, что переедают. 이 두 종류의 духовном 사람이 смысле. 아말렉에게 잡혀간다. Вот эти два типа людей, они становятся добычами для амаликитян. 아말렉은 에서의 손자입니다. А Амалик – это, значит, внук Исава. 그 욕신을 얘기하는 То есть 욕신을. речь идет о плоти 그러니까 자기 욕신의 человека. 생각대로 살아버려요. 성령의 인도를 받지 못하고. Его в этой жизни ведет не Дух Святой, да, он живет по помышлению плоти своей. 왜 뚱뚱해지죠? Почему? Поэтому почему уточняет себя? 이스라엘이 광야로 나왔을 때는 질서가 없었는데 Вот когда израильтяне вышли в пустыню, там порядка не было. 얼마 가지 못해서 군대라고 했어요. Не 군대. прошло много времени, они уже становятся войском. 질서가 완전히 Всё, 잡혀있는 там 군대와 чёткий 같았어요. порядок уже армейский, как армейский. 각 사람에게 맡겨진 일이 У 있었어요. каждого было свое дело, служение. 근데 뚱뚱해진 사람은요. Но кто уточнял себя? 많이 먹었는데 Вот ели много, 아무것도 안 да, 해요. ничего не делали вместо служения. 실제로 삶의 행위가 없는 거예요. То есть, на самом деле, вот не было дел и поступков в его 그 사람 жизни. 뚱뚱한 사람의 영적으로 И в духовном плане это были тучные люди. 말씀 많이 알아요. Вот человек много знает слова. 교회 인도를 따라서 성경도 많이 읽었어요. Церковь ведет его, да, он много читает Писание. 근데 그 말씀대로 한 Но- 걸음도 내딛지 않아요. Но нет 실천하지 шага 않아요. не 그렇게 сделает, 살질 да, 않아요. не претворяет, не живет по слову. 그러니까 뚱뚱해지죠. И поэтому уточняет себя. 여전히 세상적인 사고방식 가지고 Все 있고. так же у него образ мышления этого 그러니까 이런 мира. 거예요. 성경을 보고 많이 알아서 Вот смотрите, следующее, да, ты читаешь Библию, много знаешь. 마음을 높이는 사람이 있는가 하면 И если еще и возвышает, да, себя, 이게 비정상적인 성경 읽기거든요. это значит ненормальное чтение Библии. 마음이 Ненормально. 높아지는 거 있잖아요. Вот когда человек надбивается, возвышает себя в 이게 сердце, 뚱뚱해지는 거예요. вот это и есть уточняет себя. 아니 제대로 Но 읽었으면 если ведь нормально читал бы как следует, 겸손해져야 되거든요. 마음이 должен был 낮아져야 되거든요. смиренным, скромным должен стать. 그 뚱뚱해져 있기 때문에 결국은 누구에게 잡혀요? Из-за этого уточнения в итоге становится добычей кого? 아말렉에게, 육신에게. Амаликитян, 그러니까 плоти. 자기가 아는 성경, 그 많은 성경 지식 가지고 모든 것을 이제 세상적으로 판단을 해버리는 То есть 거예요. богатым знанием Писания он начинает судить уже этот мир, да, то есть все он судит с точки зрения этого мира, 근데 자기는 а сам он 신령한 자라고 생각해요. считает себя духовным. 이것이 어디에서 일어난다고요? И где это происходит? 말씀 듣는 사람들 가운데서 이런 Среди слушателей 비정상적인 слова. 현상이 나타난다 그 Вот это 말이에요. ненормальное явление происходит. 이 사람들은 아말렉에게 잡혀가는 사람들이에요. И вот эти люди становятся добычей 그래서 амаликитян. 많이 거둔 사람도 남지 않았고 적게 거둔 사람도 부족하지 И 않았습니다. поэтому не было людей, да, которые много собирали, они ничем не испытывали недостатка, когда еще кто мало собирал, тоже не 성경을 испытывали. 많이 알건 적게 알건 Значит, много ты знаешь Библию или мало, 그 말씀대로 살아가기 위해서 최선을 다했을 때에 но когда ты прилагаешь все усилия, чтобы жить по этому слову, 그 사람이 안전한 거예요. вот тогда ты будешь в безопасности. 행함이 없는 믿음은 죽은 겁니다. Поэтому вера без дел мертва. 행함이 없는 지식 아무짝에도 쓸모없어요. Также и знания без дел никуда не 그건 годятся. 썩은 지식이에요. 썩은 Это 지식. просто тленное знание 사람들 какое-то. 앞에서 자기 지식을 드러낼 수 있을지는 몰라도 Может быть, ты перед людях можешь показывать свои знания, 그렇게 안 사는데 그게 무슨 효과가 있겠어요? а если ты не живешь так, какой смысл? 무슨 하나님의 역사가 Какое 나타나겠냐고요. действие Божие будет проявляться через тебя? 바리새인들이 대표적이에요. Вот яркий пример фарисеи.
그들이 하는 말은 들으라 그 말이에요. А слова их надо 그들의 слушать. 행위는 본받지 말라. Но только не брать пример с их дел 이 поступков. 사람들이 뚱뚱한 사람들이죠. Вот они относились к тучным. 여러분, Смотрите. 교회당에 실제로 바리새인은 없을지 몰라도 바리새인과 같은 태도를 취하는 사람들은 있습니다. Может быть, действительно, настоящих фарисеев нет, но все равно есть люди, которые похожи на действиях фарисеев. 그래서 구원받으면 뭘 배워야 되느냐? Поэтому после спасения чему должны научиться? 하나님이 말씀이 앞서고 Что на первом месте Слово Божье. 나는 그 말씀에 순종하며 뒤따라가는 것을 배워야 돼요. А и должен научиться тому, что я должен быть послушанием этого слова и идти дальше. 그렇게 살면 Следовать за Богом. 이 И тогда, 40년 동안에 의복이 헤어지지 않았다. вот таким образом, за 40 лет жизни пустыни одежда не ветшала у них. 옷을 40년 Да. 입는 것이 쉽겠습니까? Как вы думаете, легко вот 40 лет одеваться в одну и ту же одежду? 어떻게 생각하세요? Как вы считаете, в одной и той же одежде 오늘날 ходить? 아무리 좋은 옷감으로 만들어도요. Пусть сегодня, да и самой супер такой хорошей ткани не будет сделана одежда на сегодняшний день. 제가 개인적으로 막 30년 넘는 옷들을 지금도 입고 있는데요. Но лично у меня до сих пор есть одежда, которую уже более 30 лет ношу. 겉으로 보면 멀쩡해 보여도요. Внешне она нормально выглядит, хорошо. 자세히 들여다보면은 Но если внимательно разглядеть, 막 헤어져 있고 там уже 낡아져 нитки 있고 расходятся, обветшало в каком-то месте. 그렇게 되는 게 정상이에요. А это нормально. 근데 40년 동안에 Но вот за 40 лет жизни 옷이 헤어지지 пустыни, 않았다. то, что одежда не 신발도 ветшала, 달아지지 и 않았다는 거예요. обувь не была 발도 такой 부러지지 않았다는 거예요. разношена, и ноги не опухали. 이거 기적 아니에요? Разве это не чудо? 이건 하나님이 함께 하셨다는 증거잖아요. Это же 증거. доказывает, что Бог был с ними. 그래서 Поэтому 여기 지금 광야 40년을 걷게 하신 것을 기억하라. 이건 우리에게 큰 교훈이 돼요. для нас огромный урок, да, что вот помни о том, о пути, которым вел тебя Господь в пустыне. 비록 이스라엘은 광야를 걸었지만 하나님이 함께 하셨다는 것, Хоть 안고 израильский 가셨다는 것. народ шел по пустыне, да, но все равно Бог как бы в объятиях своих вел этот народ. 이게 이스라엘의 Ну 이야기겠습니까? как вы думаете, это рассказ только касается 이런 Израиля? 이야기를 읽도록 하신 것은 Ну, для чего допускает Бог, чтобы мы читали об этом 너희에게도 событии? 동일한 일이 있다는 걸 얘기하고 있는 А 거잖아요. тем самым говорится о том, что у тебя то же самое происходит в твоей жизни. 신명기 33장 33 глава Второзакония, 26절에서 29절 26 по 29 стихи. 33 глава, 26 по 29. Второзаконие, страница 229. С 26 стиха до конца 33 глава. «Нет подобного Богу Израилеву, который по небесам принесся на помощь тебе и во славе своей на облаках. Прибежище твое, Бог древний, и ты под мышцами вечными. Он прогонит врагов от лица твоего и скажет: истребляй. Израиль живет безопасно один. Око Якова видит пред собою землю обильную хлебом и вином, и небеса его каплют росу. Блажен ты, Израиль! Кто подобен тебе, народ, хранимый Господом, который есть щит, охраняющий тебя, и меч славы твоей? Враги твои раболепствуют тебе, и ты попираешь выи их». 성경에 기록된 이스라엘의 역사는 오늘날 우리의 실물 교훈입니다. То есть история Израиля, написанная в Библии, для нас, сегодняшних людей, это наглядный пример. 여수룬이여 하나님 같은 자 없도다. Нет подобного Богу Израилю. 여기 여수룬은 이스라엘을 얘기하는 겁니다. Понятно, что речь идет о Боге Израиле. 그래서 하나님 같은 분이 없다 그 말이에요. Подобно, вот нет такого, который бы подобен был Богу. 하나님은 끊임없이 그 백성을 도우시는데 То есть без конца Бог помогает этому народу. 그 영원하신 하나님이 너의 처소가 되신다. И Бог этот вечный становится для тебя прибежищем. Бог древний. 구원받으면 То есть, 한 사람이 구원받으면 когда один получает спасение, 성령은 그 사람을 교회로 인도하시지요. Дух Святой приводит этого человека в церковь. 이건 Да? 필연적이에요. Это неизбежно. 누가 구원을 진짜 받았는데 Вот кто-то по-настоящему получил спасение, 구원받은 무리 속에 참여치 않는다? но не участвует в жизни рожденных, не живет жизнью рожденных в 뒤돌아 볼 людей, 것 없어요. 거짓 구원이에요. тут нужно оглядываться можно. Не оглядываться, это уже ложно было 한 사람이 спасение. 구원을 받으면 Потому что когда один получает спасение, 하나님이 그 사람의 영원한 처소가 되는 то есть 거예요. Бог уже становится для него вечным 그의 прибежищем. 집이 되는 거예요. То есть его домом 교회가 становится. 뭐예요? 하나님의 집이잖아요.
Ведь церковь как раз это Дом Божий. 그래서 구원받으면 교회 가운데 참여케 하고 인도하십니다. Поэтому после получения спасения Бог ведет в эту церковь, да, 그러면은 чтобы он 그 узнал. 영원하신 팔이 네 아래에 있다 무슨 말이에요? И что же означает тогда? Так, в 27절에 27 стихе. «И ты под мышцами вечными находишься». 아이를 이렇게 안을 때 팔이 아래로 Вот 가잖아요. когда вот так берут ребенка, да, на руки, да, вот руки окажутся внизу, 이스라엘을 안은 것처럼 вот так же, как он Израиль, да, вот так вот брал на руки. 거듭난 사람들을 안고 가시는 То есть и 거예요. рожденных свыше людей Бог ведет на руках. 그래서 이스라엘이여 너는 행복자로다. И поэтому Израиль ты благословенный. 거듭난 Блажен 자들이여 ты, 너는 Израиль. 행복자들이로다. 이 말이에요. То есть блаженный ты, Израиль, то есть рожденные свыше люди, вы блаженны отныне. 여호와의 구원을 이같이 얻은 자 백성이 도대체 누구뇨? И кто подобен тебе народ, то есть получивший спасение, 하나님이 구원만 하시는 게 아닙니다. что Бог не только спасает, 구원받은 사람을 도우셔요. 끝까지. Он оказывает помощь до конца спасенным людям, 여기서 너를 돕는 방패고 지켜주신다, 보호하신다. который есть щит, охраняющий тебя, 너의 영광의 칼이다 и 그랬어요. меч славы твоей. 대적들도 함께 물리쳐 주신다 그 То есть 말이거든요. врагов также Он будет всех 자, 그러니까 отгонять. 이스라엘의 모든 역사 속에서 이스라엘을 하나님이 붙잡고 계신 것처럼 Так же, как во всей истории Израиля, да, Бог всегда поддерживал Израиль, держал в своих руках, 거듭난 그리스도인들을 붙잡고 계셔요. также и поддерживает, и держит в своих руках рожденных свыше христиан. 제 표현이 별로 Мое выражение, 다르지 않아요. может, не всегда 자, правильно, 보세요. 거듭난 그리스도인. когда я говорю «рожденный свыше христианин». 되게 이상한 말이잖아요. Очень странное слово. 아니, 그냥 слова, да? 그리스도인 그러면 거듭난 Да. 사람이에요. Просто сказать христианин, это уже означает, что ты рожденный свыше. 근데 왜 거듭난 그리스도인 А 이렇게 тем не 표현했을까요? менее, почему я говорю так, что это рожденный свыше христианин? 많은 사람들이 그리스도인이라고 Вот 하는데 многие люди называют себя христианами, 내가 언제 어떻게 вот. 거듭났는지를 몰라요. но не знают, когда, каким образом, через что он получил спасение. 참 이상한 родился 참 свыше. 이상한 일이죠. И это очень странно, да? 참 이상한 Какое-то 일이에요. несоответствие. 그럴 수가 없어요. Такого не может быть. 내가 언제 어떻게 구원받았다를 왜 말을 못해요? Почему я не могу сказать точно, когда, каким образом 자, получил спасение? 우리 교회에서 Вот нашей церкви, допустим. 우리 교회의 지체가 되는 방법이 뭐예요? Каким образом можно стать членом этой церкви? Каким образом? 거듭나는 거예요. Это, во-первых, родиться свыше. нужно. 그리고 Затем, 침례를 받는 겁니다. затем пройти 신앙 крещение. 고백이죠. Крещение, там, исповедуешься в вере через крещение. 그리고 И 성도들 앞에서 перед верующими в 제일 церкви, 먼저 прежде всего, 구원의 간증을 해요. ты свидетельствуешь о своем спасении. 구원 간증을 하는 거예요. То есть он свидетельствует, как получил 자기가 спасение. 누구라는 것을 명확하게 밝히는 거예요. Тем самым четко показывает, да, кто он теперь. 그걸 할 수 없다. А я не могу этого сделать. 그걸 할 마음이 없다. Что-то желания нет этого 그 마음이 свидетельства. 없는 것도 문제고요. Проблема, когда нет желания, во-первых, свидетельствовать. 안 하는 것도 문제고 못 하는 Да? 것도 И 문제예요. когда, проблема еще, когда ты не делаешь этого, еще не можешь. 왜 거듭난 건 감출 수가 없어요. Почему? Потому что невозможно скрыть рождение свыше 내가 свое. 믿는 거로 말한다 По 그랬거든요. вере своей я говорю, да. 내가 믿기 때문에 믿는 바를 말할 수 있는 거예요. Я верю, и поэтому по вере своей могу сказать. 교회에 참여하면서도 То есть, участвуя в жизни церкви, 내가 어떻게 구원의 은혜를 받았는지 한 번도 말해본 적이 없다. ни разу я не говорил перед людьми, вот как я получил спасение, благодать спасения. 어때요? Ну, 정상입니까? как вы думаете, это нормально? 그 신앙이 정상이겠냐 그 말이에요. Его вера нормально будет тогда? 아무리 자기를 위로해봤자 소용없어요. Как бы себя не утешал, толку не будет. 아무리 자기 믿는 자라고 아무리 해봤자 Да? Как бы себя 소용없어요. не утешал, что ты верующий, дескать, бесполезно все это. 하나님의 교회에는요. Ведь церкви Божией 하나님의 방식이 있고 하나님의 질서가 있는 거예요. есть Божьи способы, методы, есть свой 그 질서 속에 порядок. 들어가지 않으면서 Вот не соблюдая этот 나는 하나님의 порядок, 백성이다. не входя и говорить о себе, что Божий народ ты, 그 거짓이거나 외식이거나 либо лицемерие, либо показное, либо ложное. 어떻게 что-то. 말을 안 할 수가 Ну, 있어요. как невозможно сказать, не сказать, как возможно не сказать. 집에 돌아가서 Вернувшись домой, 구원받지 않은 가족에게 вот представьте, да, спасенным членом семьи, 입을 한 번도 열지 Да. 않았대요. человек ни разу не открывал свои уста, не свидетельствовал. 그게 가능한 일입니까? Это вообще возможно? 어떻게 생각하세요? Как вы думаете насчет 이게 этого? 가능해요? Это возможно?
не 불가능해요. свидетельствовать. 불가능. Невозможно. 그리스도인에게 그런 일은 없어요. То есть 진짜 у 그리스도인에게는. настоящих христиан такого не должно быть, не может быть такого. 에레미야가 Вот Еремия 말했다가 핍박받고 Да. 마음이 답답해. за свои пророчества, его гнали, да, ему было тяжко на душе. 그래도 말하지 않을 수 없다 Тем не 그랬잖아요. менее он сказал, я не могу молчать. 여러분 Да? 귀가 뚫리고 Вот когда уже ухо наше прозрело, 입술에 да, 맺힌 것이 풀어지게 돼 있단 и 말이에요. когда вот уста вот когда-то были не связаны, а теперь уже открылись наши 그래서 그 уста, 말이 또렷해지는 거예요. и твои слова становятся уже четкими, ясными. 내 삶에 그런 것이 없다면 А если в моей жизни этого нет, 거듭나지 않은 사람입니다. значит, это нерожденный свыше, 그럴 수가 없어요. потому что такого не может быть. 그래서 구원받은 거나 거듭난 사람은 분명하게 드러나게 돼 있어요. И 교회 поэтому, если человек 안에서조차도. родился свыше, получивший спасение, в церкви даже, вот четко это 근데 проявляется. 잘못 배우고 잘못 알고 있으니까 Но когда неправильно ты научен, неправильно знаешь, 그래도 나는 하나님 안에 있다고 생각을 하는 거예요. 자기 믿음 아무 문제 없다고 생각을 и 하는 все равно 거예요. он будет считать, да, что в его вере проблем нет, он хорошо верует в Бога, успокаивается. 사단만 나를 속이는 게 아닙니다. Вы не думайте, что только сатана меня обманывает. 자기가 자기를 속이는 거예요. Человек сам себя обманывает. 자기 порою. 믿음에 진실하지 않으면 여러분 그건 몹시 위험한 거고 И если твоя вера, она не истинная, это очень-очень опасно. 지옥이 Да? 가장 가까운 사람이에요. Ты очень-очень близок к аду. 자, 그래서 그런 것들에 조금 주의할 필요가 Поэтому 있어요. давайте проявлять больше внимания ко всему этому. 이스라엘이 행복자인 것처럼 나는 정말로 행복자이냐 그 말이에요. Если блаженный Израиль, а я тоже блаженный, то есть счастливый. 그래서 야곱이 고난을 받는 데는요. И поэтому, когда Иаков проходил через страдания, 왜 고난을 허락하셨느냐? вот вопрос, почему Бог допустил ему эти 목적이 страдания? 있잖아요, 목적. Ведь была же цель у Бога все равно. 야곱의 육신의 껍질을 벗기셔요. Это как бы, чтобы содрать кожу плоти Иакова, 영광 받기에 합당한 자로 변화시켜 가시는 거예요. чтобы изменить Иакова так, чтобы он был достоин получить славу. 하나님이 우리를 구원하시지만 Бог тоже спасает нас, но 그건 하나님의 구원이고 это Божие спасение. 나는 그 구원의 사실을 믿었어요. А я просто поверил в этот факт 그렇지만 спасения. 나는 똑같이 여전히 그 사람이에요. Но я все так же такой же человек, как был. 그죠? Так ведь? 그러니까 성품이 합당치 않은 것도 있고 Есть какие-то качества недостойные для 행동이 Бога. 합당치 않은 것도 있고 Поступки бывают 좋지 않은 недостойные. 습관도 있고 Несоответствующие привычки есть. 이것이 내 노력으로 다 고쳐지면 얼마나 И 좋겠습니까? как было бы хорошо, если, прилагая усилия, я бы все это исправил. 자기 결심과 Да. 노력으로 고쳐지는 것 같은데 Кажется, что я принимал 근본적인 치료가 안 되거든요. решение, старался, вроде бы исправил, но все равно в основе своей не исправился. 하나님이 도와주셔야 돼요. 성령의 Поэтому 동심이 있어요. 역사가 있어야 되는 Требуется 겁니다. действие Духа Святого, помощь от Бога. 그래서 하나님께서 Поэтому Бог, 말씀하셨지만은 хоть и проговорил Он, 고난도 주셔버려요. но и допускает и 이 трудности. 고난이 우리가 Да, 바뀔 수 있는 скорби. 지름길이다 그 말이에요. И 지름길. это является как раз кратчайшим путем, чтобы мы могли изменить эти скорби. 말로 해도 아무리 여러 번 Да. 반복해도 말을 안 들어요. Измениться через скорби, потому что как бы словами не говорили, человек не меняется. 근데 아이에게 매로 손을 탁 치면은요. А когда ребенка в качестве наказания вот этим прутиком побьют по ладони, 빨리 да, 바꿔요. он тут же меняется, 이게 да? 지름길이잖아요. Исправляется. Это же кратчайший путь для него, этот кнут. 우리 시대에는 뭐 아이들에게 체벌하지 않는 것이 Ну, в наше время 기본 считается, 상식으로 되어 있지만 как правило, что нельзя наказывать детей, 그건 성경의 считается. 가르침은 아니에요. Но это не библейское учение ведь. 아직 철들지 않았을 때는 Когда еще не набрался ребенок ума, мудрости, 인격적인 체벌을 성경은 허용합니다, то 여러분. Библия вот допускает вот это вот наказание, чтобы дать его личностью. 뭐 제가 어찌됐든 체벌 얘기를 하려는 것이 아니기 때문에 Ну, мне целью не является сегодня говорить о наказании. 고난을 주셔서 빨리 바꾸시는 거예요, То есть 우리를. Бог для чего дает страдания, чтобы через это измениться, чтобы мы 그렇지만 изменились. 하나님이 고난 중에도 함께 하신다는 것, Но еще помните о том, что в скорби Бог всегда с нами. 함께 하셔서 우리를 위로해 가시는 겁니다. Находясь с нами, Он тем самым утешает нас. 간단해요. И очень просто. 엄마가 아이를 책망을 했어요. Вот мама обличила, то есть поругала ребенка. 어리석은 엄마는 책망하고 끝나요. Глупая мама, она просто наказывает, и на этом все. 지혜로운 А 엄마는요. мудрая мама, 책망을 했으면 если наказала,
그다음에 안아줘야 될 거 Затем 아니에요. должна 치유해줘야 돼, 위로해줘야 될 거 обнять его, 아니에요. исцелить его, утешить 이게 его. 교육이에요. Вот где воспитание правильное. 하나님도 우리에게 그렇게 하신다 그 말이에요. Я хочу сказать, что Бог также работает с 우리의 нами. 모든 환난 중에서도 우리를 위로하시는 У нас 하나님입니다. Бог утешающий, ободряющий во всех наших 내가 скорбях. 믿는 하나님이 어떤 분인가 정확하게 알 필요가 있어요. Поэтому стоит нам четко знать, какого же Бога я верую. 고린도후서 1장 4절. 2 Коринфянам 1:4. Второе послание к Коринфянам, 1 глава, 4 стих. «219 страница, 1장 4절입니다. 1 глава, 4 стих. «Утешающий нас во всякой скорби нашей, чтобы и мы могли утешать находящихся во всякой скорби тем утешением, которым Бог утешает нас самих». 우리의 모든 환난 가운데서 우리를 위로한다 그랬죠. Обратите внимание, утешающий нас во всякой скорби нашей. 내가 고난을 받았어요. Вот я прохожу через скорбь. 위로도 받게 됩니다. И значит, и Бог утешит 그 меня. 결과로 И в результате этого, 다른 고난 받는 성도들을 위로할 수 있게 чтобы я 되는 мог 거예요. утешать других верующих, находящихся в скорби. 그러니까 그리스도인 다워지는 거고 예수를 닮는 거예요. И 이게 тем самым я больше похожу уже на христианина, на Иисуса Христа. 내가 고난을 겪었어요. Я прошел через скорби. 이걸 잘 극복하면 И когда я хорошо все это преодолею, 또 고난 받는 성도가 눈에 들어오게 돼 있어요. и я увижу, мне будут в глаза бросаться вот верующие, да, которые проходят также через скорби. 그 성도를 어떻게 Да. 위로할지 알아요. И я уже знаю, как утешить этого брата в скорби. 위로라는 거는 이렇게 해야 되고 뭐 어떻지요 하고 묻는 게 아니고요. Утешение – это не вопрос, ты вот столкнулся, что, и подсказываешь, что как делать. 공감입니다. То есть как 공감. бы ты сочувствуешь ему, 공감. сострадание проявляешь, сочувствуешь, 위로 받는 사람이요. чтобы 위로를 받는 사람이 тот, который получает утешение твое, 위로하는 사람이 내게 공감하는지 공감하지 못하는지 금방 알아요. тут же может узнать, да, вот этот человек, который утешает тебя, он действительно сострадает, проявляет милосердие к тебе. 어떤 것이 сочувствует. 진짜 위로가 되겠습니까? Ну как вы думаете, что является истинным утешением? 공감하는 사람이 Вот человек, который 위로가 되는 거예요. 진정한 сострадает 위로자가 ему, 되는 да, 거예요. это он становится настоящим искренним 그는 утешителем. 왜 공감할까? Почему он проявляет сострадание 머리로 такое? 공감하는 게 아니고요. Это не просто вот головой, это умом, да? 내가 실제로 어려움을 겪었기 때문에 Потому что я же сам прошел реально через эти трудности. 정서적으로도 정확하게 같은 생각을 할 수가 И 있는 поэтому 거예요. эмоционально я могу также понимать все его состояние. 그게 참된 Да, 위로입니다. вот это и есть истинное 주님은 왜 утешение. 우리의 위로자가 되실 수 있어요? Почему Господь Иисус может стать нашим истинным утешителем? 사람들에게 버림받으셨고 Он же был брошен людьми 많은 когда-то, 고난 가운데 십자가로 оставлен. 나아가셨잖아요. Через все эти скорби прошел через крест. 실제로 Да. 고난을 체험하신 분이기 И нас 때문에 реально он прошел через эти скорби. 십자가로 우리를 위로할 수 И 있는 поэтому 거예요. он может нас также утешать этим крестом. 자, 하나님은 위로의 И 하나님이시다. так есть Бог, Бог 자, утешения. 모든 환난 중에서입니다. Во всякой скорби 자, 그러니까 написано. 신앙생활에 내게 필요한 필수적인 게 뭐냐? Поэтому что же является самым необходимым в моей жизни и вере? 뭘까요? Как вы думаете, что это? 필수 품목 중에서 Вот среди необходимых 뭐 вещей, 이런 거 있잖아요. вот есть что? 구원 얻은 믿음 필수품이죠. Значит, среди необходимого всего, что относится? Вера спасенная, 믿음의 인내 필수품이죠. терпение веры, терпение вере. 사랑의 수고 필수품이에요. И также 그리스도인에게. труд любви, это тоже просто необходимо для 그런데 христиан. 또 필수품 하나가 А вот 뭐예요? еще одна осталась необходимая. 고난이에요. 어려움. Это скорби, трудности. 이것도 필수품이에요. Они тоже необходимы нам. 군대에서 Вот в армии. 물품 보급 받는데 А вот тебя вот всем снабжают, 뭐 삽도 주고 배낭도 주고 총도 주고 다 줄 Да. 거 아니에요. чтобы поход идти, да, рюкзак дают, и лопату дают. 그 중에 하나 하나 빠뜨리고 줘버리면 어떻게 А 돼요? если что-то упустят из этих вещей, что будет? 필요할 때 Да. 사용 못하는 При 거예요. необходимости он не сможет 여러분, как следует использовать. 그리스도인의 필수품 중에 하나가 고난입니다. Вот помните о том, что среди всех необходимых вещей, нужных для христиан, это скорби. 이것이 예수 그리스도의 고난을 생각하게 하고 Это для того, чтобы мы помнили о скорби Христа. 이 예수 그리스도의 남은 고난을 내 몸에 채우게 하고 Это для того, чтобы вот эти 직접 оставшиеся, 우리도 고난 받는 거예요. вот эти скорби мы тоже взвалили на себя, да, чтобы сами тоже 그리고 주변에 пострадали. 고난 받는 사람과 공감하고 그들을 위로할 수 있는 거예요. И чтобы сострадали тем людям, которые вокруг нас тоже проходят через скорби, и утешить их.
공감하지 않으면은 Если не будем 진실한 проявлять 사랑은 불가능합니다. сострадание, да, то тут невозможно говорить об истинной любви. 자, 이 고난이 필요하겠어요? 필요하지 않겠습니까? Поэтому на самом деле эти скорби нужны для нас или нет. 여러분이 그리스도인이라면 Если вы христиане, 주머니 한번 확인해 보세요. проверьте свои карманы. 고난 들었는지 안 들었는지 확인 좀 해보세요. Держите в себе там эти скорби или нет. Есть они там. 지금요 확인해 보세요. 있는지 Прямо 없는지. сейчас можете проверить. 나는 예수님 믿으니까 다 편하다고요? Или, допустим, я же верую в Иисуса Христа, у меня все хорошо, благополучно. 모젯비지 니 크리스찬. Тогда можете ли вы называть себя христианином? 그리스도인 아닐 거예요. 아마. Скорее всего, нет, не 모든 것이 христианин. 편할 리가 없어요. Вот не может быть такого, что ты христианин, у тебя все благополучно, 하나님 хорошо. 믿고 모든 것이 Да. 편한 그리스도인 성경에서 좀 찾아봐 주세요. Найдите, пожалуйста, мне пример христианина, которого уверовал в Бога, у него было все благополучно. 없어요. Нет таких примеров. 고난은 필수품입니다, 여러분. Поэтому скорби – это просто необходимо для нас. 이것은 우리를 변화시킵니다. Именно это меняет нас. 그래서 매우 중요한 거예요. Поэтому очень важным моментом является 예수님도 고난 трудности. 받으셨고 Потому что Иисус сам пострадал. 사도들도 고난 Также и 받으셨고 апостолы проходили 모든 через. 그리스도인도 고난 받는 게 맞아요. И будет правильно, чтобы все христиане тоже 물론 각 проходили. 사람에게 찾아오는 고난의 형태는 다양하지요. Конечно, по-разному каждый испытывает эти скорби, трудности. 그런 거 생각조차 안 Но 하니까 когда человек даже думать не хочет о скорби, 자기가 연단을 받는지 проходит ли он через эти закалку 고난을 какую-то, 받는지 через скорби 내가 проходит, 징계를 받는지도 몰라요. или проходит ли через наказание, он не осознает, не 완전히 понимает. То есть 무감각하잖아요. полное бесчувствие. 여러분 징계도 있어요. Знаете, 이 наказание, 땅에서 사는 동안에 пока живем на этой земле, у христиан и наказание есть. 나는 구원받은 지 20년 됐는데요. Я вот уже 20 лет назад получил как 징계 спасение. 한 번도 안 받았어 이렇게 말하는 사람도 제가 만났어요. Ни разу у меня не было никакого наказания. Я встречал таких людей, которые так 제가 говорили. 해줄 수 있는 말은 Единственное, что я мог сказать им, 뭘까요? что мог сказать? 둘 중에 하나죠. То есть одно из двух. 완전히 무감각하거나 Либо ты полностью бесчувственный какой-то, 구원받지 않았거나 либо ты не спасенный. 거의 구원받지 않은 상태예요. То есть в 그거는 большинстве случаев это не спасенные люди, так 우리가 говорят. 비록 구원을 받았지만 Хоть мы получили спасение, 구원은 내 몸 밖에서 이루어진 일이에요. но 십자가에서 спасение 이루어진 совершилось 일이에요. на кресте, вне моей 나는 그 плоти. 사실을 받아들였어요. Единственное, что я принял этот факт. 여전히 불완전한 것들을 가지고 Но 있어요. все так же у меня все есть несовершенное, 육신의 죄성도 그대로 и 있어요. греховная суть у меня также в плоти находится. 내가 주님 뜻대로 살고 싶지만은 Хочу жить по воле Божией. 주님의 뜻에 강하게 반대하는 육신의 소욕도 있다고요. Но если мне вожделение плоти, которое так против вот этой моей желания духа жить, 필연적으로 то 불완전합니다. есть неизбежно, я просто несовершенный человек. 실수할 수 있고 Могу ошибаться, 허물이 있을 수 있고 могут быть 범죄할 수도 на 있어요. ошибки какие-то, и могу даже согрешить. 우리는 이 땅에 사는 동안의 잘못에 대해서는 징계를 받도록 돼 있어요. И поэтому, если неправильно живем на этой земле, мы будем 근데 наказываться. 이 땅에서 징계를 거의 안 받는 사람이 누구예요? А кто такие люди, которые вообще не наказываются на этой земле? 거듭나지 않은 Это 사람들이거든요. нерожденные свыше люди. 이 세상에서 형통한 날을 지내다가 경각간의 음부에 빠지느니라. Что, живя успешной жизнью на этой земле, в какой-то момент он окажется преисподней. 죽으면 그때부터 엄청난 고난 속으로 들어가는 거예요. После смерти он тогда уже входит в настоящие, реальные скорби, страшные. 죽으면 А мы, если умрем, 영광 속에 들어가기 때문에 входим в славу, 고난 받는 일 поэтому 없어요. там уже 죽으면. после смерти никаких скорбей не будет. 근데 이 땅에서 잘못 산 것은요. А если неправильно будем жить на этой земле, 반드시 징계가 있습니다. непременно будут наказания. 만약에 징계가 없다면 А если нет 내 наказаний, 자식 아니다. 성경 그렇게 돼 то в Библии 있잖아요. говорится, что ты не мое дитя, 사생자라고 돼 что 있잖아요. ты незаконный. 내 아들 아니다 그랬어요. Не мое дитя, Бог 그래서 скажет. 고난이 뭔지도 모르고 징계가 뭔지도 모르고 생각지도 않는다고요? Человек даже не думает, не знает, что такое скорби, там, трудности, да, наказания. 도대체 무슨 생각으로 사는데요, Тогда 인생을? уже, о чем он думает, живя в этой жизни? 옳지 않은 겁니다. Поэтому все это неправильно. 자, 그다음에 야곱이 이제 Затем Иаков, 고난이 있었고 вот, проходит через трудности, 야곱을 라반의 집에 보냈죠. 라반의 집. вот, он оказывается в доме Лавана. 자, 라반 어떤 사람이에요? А каким был Лаван?
아버지도 속이고 형도 속이는 Вот Иаков, да, он обманул 야곱을 속인 когда-то 사람이에요. брата, да, и отца. А этот Лаван умудрился обмануть самого Иакова. 그러니까 야곱이 달리는 사람이면은요. Если Иаков бегущий человек, да, 라반은요. а Лаван тогда 날아다니는 사람이에요. просто летающий, превосходил его 장꽤 больше. 부리는데 수준이 더 높은 사람한테 갖다 붙여놓는 То 거예요. есть Бог прикрепил этого Иакова человеку, который на порядок выше стоял в плане обманывания людей. 우리가 신앙생활할 때 Поэтому мы, когда живем духовной жизнью, 나를 누구에게 붙여놔요? то есть Бог кому прикрепляет меня, 나하고 화평한 사람이요? который со мной всегда в мире. 하여튼 나보다 더한 사람에게 딱 붙여줘요. 보통. Нет, наоборот, обычно прикрепляет меня к человеку, который на порядок выше меня стоит. 내가 야곱이라면 내 옆에 라반이 꼭 있단 То есть, 말이에요. что я хочу сказать, если Иаков рядом со мной, обязательно находится Лаван. 여러분의 라반이 누구인지는 모르겠지만 Я не знаю, для вас кто Лаван, 라반은 있어요. но Лаван, тем не менее, есть. 저도 구원받고 교회 안에서 라반 많이 만났어요. Я тоже много встречался с Лаванами в церкви после получения спасения. 여러 가지 모습의 라반들을 По-разному 만났죠. вот они проявляли себя. 계속 연단 받는 거예요. Без конца ты закаливаешься через них. 야곱보다 훨씬 수가 높은 Представляете, 사람이에요. намного выше был на порядок по хитрости 야곱은 этот 잔꾀가 Лаван. 많았는데 라반은 더 많은 사람이잖아요. Получается, у Якова было много хитрости, лукавства, а у того Лавана еще больше было. 이 라반의 집이 야곱의 훈련장이었던 То есть, 거예요. получается, вот этот дом Лавана, где жил Яков, это было, наверное, каким-то тренировочным местом 이 для 라반의 него. 집이 Да. 야곱에게 광야가 되었던 겁니다. И этот дом Лавана стал для Якова пустыней. 라반의 집에서 20년 동안 일했어요. 20 лет он проработал в доме Лавана, Яков. 레아와 라헬 두 딸을 얻기 위해서 14년 동안 일을 14 했고 лет он проработал, чтобы вот этих двух жен взять, вот этих дочерей Лавана, да, Лию и Рахиль. 자기 몫을 얻기 위해서 6년 동안 또 양떼를 А 쳤어요. потом, чтобы часть своего там имения, состояния взять, еще 6 лет он пас своих овец этих. 모세가 미디안 광야에서 40년 동안 목자로 있었잖아요. Вот так же, как Моисей, да, 40 лет в Медиамской пустыне служил пастухом. 야곱은요? А Яков 외삼촌 나반의 집에서 20년 동안 목자로 있었어요. 20 лет он служил пастухом в доме Лавана. 자, 목자 생활 Вот 20년, представьте, да, 40년이 뭘 жизнь 말할까요? пастуха, да, вот ну, представьте, да, 20 лет жизни пастуха. О чем это говорит? 하루 생활이 Вот один день только взять, 변함없이 똑같아요. да, без всяких изменений. Каждый день был 해가 похожим. 뜨면 양떼를 데리고 들러 Один на 나가고 другие, когда столько солнца сходит, ты с этим стадом должен 해가 выходить на 지면 поле. 양떼들을 데리고 При 오고 заходе солнца должен забирать это стадо, 양떼를 돌보면서 и ухаживать за этим стадом. 이거를 40년, 20년 Да. 했다고 생각을 И 해봐요. представьте, 40 лет кто-то служил, 20 лет кто-то служил, а день за днем повторялось все это. 사람의 인품과 인격은요. Вот если взять вот личность человека, да, его характер, 동일한 일을 반복하는 것에서 형성된다는 거 아십니까? она формируется, да, благодаря вот каким-то повторяющимся действиям каким-то. Знаете ли вы об этом? 우리 신앙생활은 어때요? А наша жизнь какая в 여러분 вере? 무슨 특별한 일을 기대하십니까? Вы что, ожидаете каких-то великих дел, свершений? 똑같아요. Нет, она будет одинаковой постоянно. 주님 만날 때까지 До 똑같아요. дня встречи будет такая 그것이 몇십 жизнь. 년이 될지는 Мы не 모르겠지만 знаем, сколько десятилетий это будет длиться у кого-то. 아침에 일어나면 뭐 합니까? Утром встаем, что делаем? 기도하고 성경 읽고 Молимся, читаем Библию. 저녁이면 뭐 합니까? А вечером что 또 기도하고. делаем? Опять молимся. 또 시간 내서 Время находим, потом 성경 읽고 читаем Библию. 나머지 시간 그 말씀대로 살고 Остальное время живем по этому слову. 주일이면 교회 В 나오고 воскресенье приходим в 우리 церковь. 같은 경우 토요일도 В 나오고 нашем случае в субботу 수요일 приходим. 모임도 나오고 Также в среду, в среду на собрание. 그 외에 변화 하나도 없어요. Кроме этого, никаких 근데 изменений нет. 똑같아요. 나올 때마다 То есть, 똑같아요. получается, повторяется за дня день. 아무 일도 안 일어나는 것 같고 И кажется, что ничего особо не происходит. 마음속에서 뭔가 새로운 거, 신나는 거, 재밌는 거 찾죠? И в сердце хочется искать, найти что-то интересное, там новое, да? 그렇지 않습니다. Но оказывается, нет. 그렇게 똑같은 일을 꾸준히 반복을 하는 가운데 Когда ты непрестанно, да, повторяешь все эти похожие дела, 그리스도인의 인격과 тем 인품이 형성이 самым 되는데 формируется вот эта личность христианина, его характер. 시간이 조금 지나잖아요. Потом проходит немного времени, 사람들은 똑같은 일을 반복하는 것에 실증을 내거든요. а людям 실증을. надоедает, да, когда вот одно и то же происходит в его жизни, они
недовольны этим. 처음에는 잘 몇 년은 잘 하는 것 같은데 И кажется, вначале несколько лет хорошо ты все это 자, 이제 делал, 익숙해졌어요. а потом уже ты привык ко 자, 시간 всему. 지나니까 어떻게 해요? Проходит время, теперь что делаешь? 마음이 흩어져요. Все, уже расшатываешься в сердце. 뭔가 이건 좀 부족한 것 같고 아닌 것 같아요. Кажется, что-то не хватает, это не то, кажется. 뭐 다른 교회 다니는 사람 얘기를 들어보니까 좀 다른 것 같기도 하고 Послушаешь 뭐가 других людей, которые 그러니까 ходят в другие церкви, 이제 ну, что-то отличаемся. 여기 기웃거려 보고 И начинаешь там поиски 저 где-то 집 там. 기웃거려 보고 К этому соседу пойдешь, к 그러니까 такому 못 보던 соседу. 것이 막 보이거든요. 못 보던 것이 И поэтому ты 새로운 видишь 것이 보이거든요. что-то новое, чего ты не видел. 그러니까 이제 이걸 себя. 가지고 들어와가지고 И вот, значит, с этим знанием 왜 приходишь. 우리는 이런 걸 안 해요? и 왜 говоришь, 저런 걸 안 해요? 하면서 이제 почему 온갖 얘기를 В 끄집어내요. нашей церкви этого нет, того нет, обо всем начинаем говорить. 그게 맞는 걸까요? Ну, как вы думаете, правильно мы так делаем? 여러분, 우리가 주님 앞에 갈 때에 Вот когда мы придем к Господу, 그리스도인의 인격이 형성될 때는요. когда формируется вот личность христианина, 단순한 일을 반복적으로 하는 거예요. 단순한 то есть 일을 он повторно 반복적으로. делает очень простые дела, совершает. Повторно. 여러분 식사로 빵을 드시지요. Вот когда мы кушаем, мы же обязательно хлеб едим. Так? 어떤 분은 70년 빵 먹은 분도 있고 Кто-то уже 어떤 분은 70 20년 лет, 먹은 분도 있을 кто-то еще 거예요. только 20 лет ест хлеба. 안 질립니까? Не надоел он вам? 아이, 우리 러시아 사람들 이번에는 쌀로 바꾸자 주식을. Вот представим, да, российское правительство скажет, вместо хлеба народ ест рис. 아니잖아요. 죽는 날까지 Нет, мы знаем, что до конца жизни человек 그것이 будет 내 есть 근육이고 내 힘이 되는 거예요. 그것이. привычную пищу, она становится силой для него, подкреплением. 우리 신앙생활도 И 똑같은 일의 поэтому то 반복입니다. же самое происходит в нашей духовной жизни, все 그러니까 여러분 повторяется. 신앙생활을 잘하는 사람 특징은요. Поэтому особенность человека успешного в вере, в 보통 духовной 사람들이 жизни, 교회에 어떤 행사가 큰 일이 있을 때 잘하거든요. 보통은. обычно люди, да, растут в церкви, допустим, когда что-то, большие дела совершаются в церкви, 그러면 какие-то, 재미를 느끼면서 잘해요. да, мероприятия, они проявляют интерес, хорошо это исполняют, все 맞죠? это делают, так ведь. 그걸 기대하고 И в ожидании этого 그래서 뭔가 활력이 생기고 막 활동하고 기쁨이 생기고 이런 걸 기대를 하는 거예요. вот ожидаешь, что вот это как-то активно, это деятельность, сила у тебя проявляется, ты в таком ожидании. 근데 그걸로는 그 사람의 믿음을 정확하게 진단할 수 없어요. Но четко вот только по этому мы не можем судить, да, о его вере. 왜? 그런 때는요. Почему? В таких случаях, наоборот, 누구나 잘하고자 하는 마음이 у 생기거든요. любого человека появляется желание проявить себя хорошо. 근데 진짜 신앙생활의 А кто? 결정체는 뭐냐? А что же решает истинно его духовную жизнь как раз? 날마다 반복되는 그 일상 속에서 Когда в обыденной, обычной жизни, когда все это повторяется, да, рутина идет, 동일한 일을 계속 할 수 да, 있느냐예요. ты 그 능력이 можешь, 있느냐예요. если у тебя сила, да, все это бесконечно проявлять. 이것이 진짜입니다. Вот это настоящая вера твоя. 여러분 이거 잘 들어두세요. Поэтому оставьте все это в памяти своей хорошо. 모세가 40년 광야 생활하면서 그 인격이 하나님의 사람으로 바뀐 거예요. Вот 40 лет, когда Моисей был в пустыне пастухом, да, вот его характер, он поменялся, Божий характер. 그래서 그 20년 동안 외삼촌 나반의 집에서 함께 했어요. 20 лет он находился вместе, жил в семье этого Лавана. 이것이 시집살이 20년입니다. Это получается как бы 20 лет жил в примаках, да, у этого Лавана. 야곱의 훈련장이었고 И также это было местом 인격 형성의 장이었던 거예요. тренировочным, местом формирования его личности. 하나님은 우리의 능력을 쓰시고자 하는 것이 아닙니다. Но Бог хочет использовать не нашу силу какую-то. 우리가 구원받기 전에 어떤 능력이 있어도 Вот какая бы сила у нас ни была, да, до получения спасения, 그건 오염된 것이기 때문에 하나님이 쓰실 수 없는 것들이에요. все было загрязнено, да, грехом нашим. Бог не мог это 그래서 использовать. 하나님은 우리를 고쳐 쓰신다는 걸 아셔야 돼요. И мы 고쳐 должны 쓰신다. знать, что Бог все же исправляя 그러니까 нас, 고치는 использует. 기간이라는 게 필요한 Поэтому 거잖아요. требуется вот этот срок исправления. 모세는 40년이었고 Для Моисея 40 лет, 요셉은 13년이었어요. для Иосифа 13 лет. 요셉을 낮추는데 13년 걸린 30 거예요. лет, 13 лет ушло на то, чтобы смирить 12 아들 중에서 Иосифа. 가장 사랑받는 아이였고 입는 옷도 다른 아들들과 달랐잖아요. Хотя среди 12 сыновей Иакова он был самым возлюбленным, и даже разноцветную одежду особую надевал. 그런데 보디발의 надевал. 집에 보내고 결국은 감옥에서 13년을 보내게 Но когда 하잖아요. оказался в семье Патифара, а потом еще попал из-за жены его на 13 лет в тюрьму, 감옥에서도 하나님을 잊지 않은 사람이 요셉이거든요. именно Иосиф никогда не забывал о Боге, находясь 감옥 в 13년 темнице. 동안 요셉을 고쳐가지고 Бог тем самым исправлял Иосифа в течение 13 лет в темнице, 이 과정을 잘 거쳐서 총리 대신에 오르는 겁니다. и он благополучно прошел этот период и стал
управляющим над всем 그러니까 Египтом. 20년 동안 라반을 섬겼다 그 말은 뭐예요? Что означает, что 20 лет Яков служил Лавану? 일상적인 목자의 일을 충실하게 했다 그 Это 말이에요. означает, что он верно или преданно относился добросовестно к своему служению в качестве пастуха. 날이 좋을 때나 날이 굳을 때나 마찬가지죠. И в любой день это было все повторялось, что в хорошую погоду, что в плохую. 그리고 이렇게 눈코 뜰 새 없이 열심히 일했던 거예요. Усердно он служил, да? 자, 우리는 А мы, 우리의 일터가 일하는 곳이 вот наше место работы у 혹은 кого-то, 우리의 가정이 либо семья, 훈련장입니다. это и есть место тренировочное для нас. 그곳이 내 인격을 형성하는 곳이다 그 Это 말이에요. место, где формируется моя личность. 그리고 우리에게 주어진 일은 А служение, данное нам, 충실하게 하는 거예요. это когда 충실하게. мы добросовестно выполняем. 옆 사람이 어떻게 하든지 Что бы ни делал другой 세상 사람들이 человек, 어떻게 как бы 하든지 мирские люди не 나는 поступали, 성실하게 정직하게 꾸준히 하는 거예요. я буду честно, 알아주거나 말거나 добросовестно, будет непрерывно все это исполнять, признают меня или не признают. 자기의 일을 게을리하는 자는 폐가 하는 자의 형제다 그랬어요. Это какой притче 망하는 написано? 집에 자기 일을 게을리하면은 Но кто ленится в своем деле, 망하는 자하고 형제다 똑같다 그 то он 말이에요. является братом погибающего, получается, уподабливается этому человеку погибающему. 잠언 22장에 보면은 22 притче также. 네가 자기 사업에 근실한 사람을 보았느냐? 성실한 사람을 보았느냐? Видел ли ты человека проворного в своем деле, написано? 이런 사람은 왕 앞에 설 것이요 Он будет стоять перед царями. 천한 자 앞에 서지 Он не 아니하리라. будет стоять перед простым 자, человеком. 뭐가 교회의 신앙생활에서 중요한 것이냐? 그 말이에요. Поэтому что же является важным в церкви, нашей 하나님이 духовной жизни? 예수님이 신실하신 분이기 때문에 Поскольку сам Господь был верным и преданным, 신실한 것이 Иисус. 제일 중요해요. 신실한 Поэтому 거. быть преданным, верным, это очень важно. 디모데후서 2장에 Во 2 Тимофея, 2 главе. 누구에게 말씀을 가르치도록 부탁하라 Вот 그랬습니까? кому верено 여러분? слово, чтобы он преподавал это слово? 자, 지식이 많은 사람입니까? У кого много знаний, 말 잘하는 사람입니까? либо чтобы он много хорошо умел говорить, 능력이 많은 사람입니까? имеющий всякие способности, силы, ему поручается слово. 신학교를 졸업한 사람입니까? Либо чтобы имел диплом об окончании семинарии, 박사학위 가진 사람이에요? либо имеет звание профессора там. 아니죠. Нет ведь. 충성된 Именно 사람들에게 верному служителю сказано. 말씀을 부탁하라. Веряй слово. 그들이 다른 사람을 가르칠 수 Вот 있으리라. тогда они смогут учить других людей. 여기 러시아어 성경에 베르노라고 되어 У нас в 있거든요. русском переводе это слово «верный», 베르노라는 말은요. а слово «верный» 진실할 뿐만 아니라 это не только он истинный, настоящий. 성실이니까 날마다 같은 일을 꾸준히 반복할 수 있는 사람이에요. Это человек, который каждый день может выполнять, да, вот непрестанно эту рутинную работу. 하나님은 사람의 능력을 보는 게 아닙니다. Смотрите, Бог не смотрит на человеческие силы, способности. 일을 주셔요. 직분을 주셔요. Вот дается какое-то служение, 거기에는 да, 약속이 있어요. и там есть обещание 그 일을 Божие, 행할 수 있는 지혜와 능력을 Да. 더하시겠다는 что Бог 약속이에요. дает обещание, да, что Он даст нам и мудрость, и сил, и знания вот в этом деле. 우리가 봉사할 때도 마찬가지예요. Поэтому это касается нашего служения в церкви. 능력은 하나님께로부터 오는 것이에요. Вся сила приходит к нам от Бога. 내가 어떤 Да. 재능을 가졌더라도 Какие бы у меня таланты, способности не были, 사실은 фактически, 하나님께로부터 받은 능력으로 일하는 게 да, я 맞습니다. получаю силу от Бога и служу. Это будет правильно. 말씀 전하는 사람도 И это 마찬가지예요. касается также проповедующих Слова. 말 잘못해도 괜찮아요. Ничего, что не умеет хорошо говорить. 지식 없어도 괜찮아요. Не обязательно иметь шикарные знания. 능력 없는 사람 괜찮아요. Ничего, что нет сил, 오히려 способностей. 그게 더 좋은 조건일 А 수 может быть, 있어요. это даже хорошие условия как раз. 성실하면 돼. 성실하면. Главное, чтобы был верным, преданным, 지속적으로 일을 할 수 있는 사람. который 게으르지 않은 может 사람. продолжительно работать, не лениться. 자, 왜? Почему? 이 사람을 통해서 하나님의 능력이 나타나기 때문에. Потому что через этого человека сила Божья 그래서 проявляется. 능력은 덜 중요한 문제라는 걸 아셔야 됩니다. Поэтому 덜 давайте 중요해요. будем знать, да, что вот сила – это менее важная проблема. 주님을 향해서 같은 일을 반복할 수 있느냐, 날마다 똑같은 А 일을 насколько 반복할 수 ты 있느냐. можешь ежедневно то же самое делать каждый раз для Бога? 이것이 굉장히 중요한 Вот это 조건이 되는 겁니다. намного важное условие. 마찬가지로 교회 안에서도 사람들 볼 때 그렇게 봐요.
Поэтому то же самое, когда смотрим на людей в церкви, мы должны вот с этого ракурса 오늘 смотреть. 찬송을 잘했느냐 못했느냐 Вот сегодня хор выступал, хорошо выступал или плохо. 그거 두 번째 세 번째예요. Это второстепенный, третьестепенный вопрос. 저 자매는 저 형제는 주일마다 꾸준히 빠짐없이 그 시간에 서 있느냐 А вот тот брат или та сестра, вот не пропуская, каждое воскресенье стоит на своем месте в хоре. 이것이 Да. 훨씬 더 중요한 Вот это 조건입니다. намного важное условие. 여러분 생각을 바꿔야 돼요. Поэтому давайте менять мышление. 잘하려고 하는 것도 좋지만 Хорошо, когда человек старается, хорошо там что-то выполнить. 잘하려고 하는 그 배후에는요 No. 내 영광을 드러내고자 함도 묻어 있을 수 있습니다, Но 여러분. когда у человека есть желание, да хорошо что-то сделать, имейте в виду, что за этим может быть и какое-то вот желание выставить себя, показать 능력은 себя. 하나님께 있으니까 А поскольку сила, мы знаем, от Бога 하나님께 дается, да, 맡기고 기도하고 я помолюсь, все поручу Богу, 능력으로 임해 주시기를 Да. 기도하고 буду молиться, чтобы дал мне Бог силу 뭐 свою. 찬양대라면 찬양대 연습하는 시간 빠지지 않고 꾸준히 Если 나오는 член 거예요. 눈에 드러나지 хора, 않아도 хоть и не видно, но не пропускаю все репетиции там, 함께 하고 вместе всегда. 주일이면 함께 В 서고 воскресенье стою на этом месте. 그 일을 충성되이 하는 사람이 주님께 합당한 사람인 Кто 거예요. верно служит, да, вот он как раз и соответствующий для Бога человек. 어떤 사람은 눈에 достойный. 보이는 일을 하고 어떤 사람은 눈에 보이지 않는 일을 맡을 수도 있어요. А кому-то дается служение, которое бросается в глаза, а кому-то такое служение, что люди не видят, 사람들은 а люди 그 일을 잘했느냐 못했느냐를 따져요. вот всегда смотрят, он хорошо это сделал или плохо, на это смотрят, да? 하나님은 두 가지를 봐요. А Бог смотрит на две эти 그 вещи. 마음이 어떠했는가, Вот какое сердце еще было у него, 어떤 да? 마음으로 С 했는가, каким сердцем он это выполнял. 실컷 봉사하고요. А когда человек вдоль послужил, 식당 Да. 봉사를 실컷 했어요. да, 죽도록. допустим, сам на кухне подежурил так хорошо, 그러면 하면서 и потом, а в душе он 봉사 참여하는 사람 욕하고 판단했어요. кого-то 계속. без конца ругал, 불만했고 был 원망했어요. недоволен, жаловался на человека, который тоже вместе там дежурил. 10점 얻었는데 10점 잃는 거죠. Получается, 10 баллов получает и в то же время теряет эти 10 баллов. 헛수고. А? 헛수고예요. Зря 그게. потрудился, получается, попусту. 하나님 앞에서는요. Потому что перед Богом 마음을 보시고 не утаишь, что в сердце 그다음에 그 твоем, 충성된 거를 보는 и 거예요. Бог смотрит на верность твою. 그러니까 교회에서 이 일 좀 한 해 동안 좀 고생해 주세요 И 그러면은요. когда в церкви поручает какое-то служение, вы не могли бы в течение года потрудиться? 그 일을 잘했느냐 못했느냐를 따지는 게 아닙니다. Мы не смотрим на то, человек хорошо это выполнял или плохо. 이해되셨죠? Понимаете, да? 그 자리에 있었느냐 없었느냐. Самое главное, ты находился в этом месте или нет. 그게 중요한 겁니다. Это важнее. 자, 그래서 Поэтому 자, 각자 내 직장에서 каждый на своем месте работы, 혹은 내 가족 안에서 либо в семье своей, 내 인격이 형성이 되는 거예요, 실제로. он должен понимать, что там формируется его личность. 그래서 게으르지 않는 거 굉장히 중요한 Поэтому очень 겁니다. важно не лениться. 그리고 시험을 만나면 온전히 기쁘게 여기라 그랬어요. И сказано, с радостью принимайте всякие испытания. 그리스도인들이 마땅히 해야 되는데 잘 못하는 것 중에 하나예요. Вот здесь как раз это относится к тому, что христиане должны это делать, но не получается. 야고보서 1장 Иакова, давайте вспомним, 1 глава. 2절 4절입니다. 1 глава, 2 по 4 стихи. Страница 170. 2 глава Иакова, со 2 по 4 стихи. Иоанне. 예, 1장 2절부터 4절. 1 глава, со 2 по 4 стихи читаем. «С великой радостью принимайте, братья мои, когда подаете в различные искушения, зная, что испытание вашей веры производит терпение. Терпение же должно иметь совершенное действие, чтобы вы были совершенны во всей полноте, без всякого недостатка». 여러 가지 시험을 만나거든 온전히 기쁘게 С 여기라. великой радостью сказано, принимайте, когда подаете в различные искушения. 시련은 인내를 만들어냅니다. Потому что испытание производит терпение. 인내를 온전히 이루면 А если терпение же должно иметь совершенное действие, 인격적으로 그리스도인다워진다 그 и 말이에요. тогда вы будете как личность походить на Христа. 그래서 우리가
야곱의 육신의 껍질을 벗기는데 꼭 필요한 것이 고난이었다, 어려움이었다, И мы понимаем, 라반의 что 집이었다는 걸 для того, 기억하시고 чтобы 우리에게도 Иаков 동일한 인생이 펼쳐질 겁니다. снял, да, мог снять кожу со своей плоти, для него, в общем, просто необходимо было это пройти через скорби и трудности, и то же самое может произойти и в нашей жизни. 부모가 라반의 집으로 가라고 했지만 Хоть и родители отправили его в дом Лавана, 그들의 입술을 주장한 것은 이삭. 하나님이었어요. но на самом деле, да, вот Бог управлял устами родителей. 그래서 야곱이 걸어간 인생의 코스 있잖아요. Вот был вот жизненный путь, да, у Иакова, по которому он шел. 이건 하나님이 정하신 겁니다. Это Бог сам определил этот путь. 베드로는 베드로가 가야 될 코스가 있었고 Также у Петра был свой жизненный путь, по которому должен был 바울은 идти. 바울이 가야 될 코스가 У 있었던 Павла 거예요. был свой курс, по которому должен был 그 идти. 길을 가는 것이 가장 영광스러운 И 거예요. этот путь был самым 그 славным 사람에게. для этого человека, для того человека. 여러분 한 사람 한 사람에게 Вот и поэтому каждому из нас 주님이 정해 두신 코스라는 Да. 것이 있는 겁니다. есть свой курс, который Бог определил для нас. Это 그 길을 가는 жизненный 것이 путь. 가장 행복하고 И 영광스러운 идти по 거예요. этому пути, да, это означает, что мы будем счастливы. Это славный путь. 제가 숙명론자 아닙니다. 숙명론, 그러니까 운명이 То 정해졌다 그 есть я 말하는 не 거 아니에요. фаталист, не говорю, да, что у нас, кажется, предопределена судьба наша. 하나님이 나를 향해서 정하신 것이 있을지라도 Но даже если у Бога есть свой план, что-то Он определил для меня, 하나님은 내 선택을 통해서 그 길에 이르시게 하는 거예요. но тем не менее Бог, значит, благодаря моему уже избранию, да, Он как бы делает так, чтобы я дошел до конца этого пути. 그래서 Все зависит еще от моего избрания. 인생은 열려 있는 거, 열려 Поэтому 있는 наша 거. жизнь – это открытая книга. 여러분, 세상과 인생은 열려 있는 세상입니다. И также этот мир, да, мы знаем, что это открытый мир, он открыт. 오늘의 크고 작은 И 선택이 поэтому сегодняшний мой выбор, большой или маленький, 내일의 내 인격과 Да. 내 모습이 되는 거예요. определяет мой завтрашний день, и 자유의지를 통해서 мою личность 하나님은 формирует. 우리의 자유의지를 통해서 하나님이 정하신 길을 가도록 인도하시는 겁니다. Вот Бог, да, Он учитывает нашу свободу воли. И благодаря нашей свободе воли, да, мы идем по этому пути, определенному Богу. 야곱이 결국은 애굽에서 죽잖아요. В итоге Иаков умирает, заканчивая свой жизненный путь в Египте. 근데 요셉에게 부탁합니다. И он обращается с просьбой к Иосифу. 애굽에서 죽지만 장사는 가나안에서 하라. Хоть и я умру в Египте, но чтобы я был погребен, кости мои были погребены в ханаанской земле. 이게 무슨 얘기일까요? Это о чем говорит? 이 땅에서 죽지만 Хоть и он умрет на этой земле, 우리는 어디로요? а мы куда идем? 영원한 천국으로요. Вечное Царство 이거 Небесное. 보여주는 거예요. Вот это параллель 그래서 показано. 특별하게 내가 죽지만은 나를 가나안 땅 내 고향에 묻으라 그 말은 뭐예요? 하나님이 약속하신 그 땅으로 나를 데려가라는 Поэтому он 얘기잖아요. не зря говорит, что хоть умру я в Египте, но кости мои пусть они будут в ханаанской земле. Это обещана Богом земля мне. 요셉도 마찬가지예요. И Иосиф то же 자기 самое. 죽을 때 자기 시체를 Когда он умирал, он просил свои кости, 가나안으로 가져가라 그래요. чтобы также отнесли в Ханаан. 그 죽은 перенесли. 시체가 뭐가 중요해서 И думаешь, ну, так важны, что ли, эти кости, да, 꼭 умершее 가나안까지 тело. 가지고 가라 그럴까요? Обязательно нужно что-то доносить до ханаанской земли. 육체의 부활, 휴거를 얘기하는 То есть здесь 겁니다. говорится как раз о воскресении плоти нашей, о восхищении туда. 하나님이 야곱의 길을 정하시고 걸음마다 함께 하신 것이 사실입니다. И это правда, что Бог определяет для нас путь, и каждый шаг Он идет с нами. 그리고 줄곧 그는 하나님의 사랑을 받았어요. И постоянно Иаков был любим Богом, да, 그래서 то есть Бог проявлял любовь к нему. 라반의 집에서 수고한 것도 하나도 잃어버리지 않도록 은혜를 베푸셨고 То есть Бог дал ему такую благодать, что он помнил о всех своих о всех трудах Иакова в доме Лавана. 기근이 왔을 때도 이 когда 애굽으로 내려가서 평안히 죽습니다. И когда был голод в Израиле, да, что он отправляется в Египет и там спокойно умирает. 에서와 결정적인 차이가 한 가지가 Но 있는데 была одна решительная разница между Иаковом и Исавом. 에서는 매우 거대한 부를 이루었습니다. Вот Исав, да, был богатейшим человеком, да, в общем, такое богатство он обрел. 그런데 야곱과 이삭. 다시 만났을 때 그가 하는 말을 들어보면 Но если вспомнить слова, какие он сказал, да, Иакову при встрече потом, 하나님이 없어요. что мы видим, что там Бога нет в его жизни. 야곱에게 묻습니다. Он спрашивает Иакова, 이 많은 짐승떼가 도대체 무엇이뇨? что это означает, вот это огромное стадо? 근데
Но 야곱은 Иаков говорит, 하나님께서 내게서 이것을 이루어 주셨다고 이렇게 얘기를 해요. Иаков упоминает Бога, да, говорит, что это Бог все так сделал. 근데 에서도 부자였거든요. А Исав тоже был богатым. 근데 하나님이 이루어졌다는 말은 없어요. Но при этом он не упоминает 자기 слово 힘으로 다 Бога. 했다는 얘기예요. То есть он хочет сказать, что он своими силами все это 그런 것들이 приобрел. 결정적으로 하나님이 있고 없고가 차이가 있는 Вот в 겁니다. этом мы видим огромную разницу. У кого в 그리고 жизни был Бог, у кого не было. 약복강에서 И также на реке Иавок, 천사와 밤새도록 когда 씨름했다고 돼 Иаков 있잖아요. всю ночь боролся с неким ангелом. 야곱은 항상 неким. 하나님의 축복을 받아내는 쪽으로 이긴 사람이거든요. То есть Иаков всегда он достигал того, чтобы получить все же Божье благословение. 그래서 И 내가 побеждал. 네가 하나님과 사람으로 더불어 겨루어 이겼다 이렇게 И 표현하시잖아요. там есть такое положение, это как бы выражение, что человек все же победил Бога. 그러니까 밤새도록 씨름했다. Всю ночь он боролся. 이걸 다른 말로 호세아서 12장에서는요. Другими словами, в книге Осии 12 главе 하나님이 이루어 주실 때까지 끈질기게 기도했다 그 это 말이에요. означает, что он на самом деле бесконечно молился, пока 그러니까 Бог ему не 응답을 даст. 받을 때까지 끝까지 기도하는 사람. То есть человек, который до конца молится до получения ответа, 우리도 원통한 것들이 у 있잖아요. нас тоже есть свои желания какие-то, недовольства. 응답하실 때까지 끈질기게 기도하는 것이 И 필요합니다. поэтому требуется, да, чтобы пока мы не получим ответ, чтобы без конца молились перед Богом. 이래서 라반과도 겨루어서 이겼고 Таким образом, он на самом деле победил и Лавана. 에서와도 겨루어서 이겼고 И также он побеждает, то есть борясь с Исавом, также победил. 마침내 하나님과도 И 겨루어서 이긴 거예요. наконец, что он борется с самим Богом и побеждает. 우리도 Также мы, 이 땅에 사는 동안 육신과 겨룹니다. также мы также боремся всю жизнь, пока живем на этой 세상과도 земле. 겨룹니다. С этой плотью, с этим 마귀와도 миром, 다툽니다. и с дьяволом также. 결국은 이겨요. Но в итоге 그리스도인은. христиане побеждают. 지는 것처럼 보이는데 Кажется, 결국은 что 이깁니다. проигрывать, на самом деле побеждают. 너희가 세상에서 환난을 당하나 담대하라. 내가 세상을 이기었노라. Будьте смелы в этом мире, да, борясь с этим миром, ибо я победил этот мир. 우리는 예수 그리스도 안에서 세상을 이기는 거예요. А мы во Христе Иисусе побеждаем этот мир. 세상을 이길 수 있는 방법. Каким образом можно победить этот мир? 예수 그리스도 안에서라고 제가 얘기를 Я же 했습니다. сказал специально, во Христе Иисусе. 왜? 주님이 이기셨기 때문에 그 안에 들어가면 이기거든요. Потому что Господь победил, если будем в Нем находиться, 그럼 тоже 이 победим. 땅에서 예수 그리스도 아니라는 것은 뭐예요? А что же является, не является Иисусом Христом на этой земле? 그리스도가 몸으로 계신 예수 그리스도의 몸된 교회예요. А тоже, извините, я не так сказала. Что же является местом на этой земле, где есть Христос? Это церковь, да? 그래서 Тело Христово. 교회에 실제로 참여하는 가운데 И когда ты реально участвуешь в жизни этой церкви Божией, 성령의 역사로 필요한 말씀이 공급이 ты 되고 подкрепляешься нужным словом благодаря действию Духа Святого, 성령의 능력이 공급이 되는 и 거예요. силу получаешь через Духа. 공급받지 않으면 А если ты не 우리에게는 подкрепляешься, 힘이 없어요. у нас своей 하나님의 силы 역사가 нету, 나타날 수가 없어요. и действие Божие не может 그러니까 проявиться. 그리스도인이 모이는 것을 얼마나 중요시해야 Поэтому 되겠습니까? насколько важно значение должны придавать христиане к собранию. 세상을 이기는 사람은 그리스도인밖에 없어요. Только христиане, скорее всего, побеждают этот мир. 그리스도의 능력으로. Благодаря силе 공급받아서. Христа, подкрепляясь этой силой. 이 세상에서 사탄과 싸워서 이길 수 있는 사람들이 어디가 있어요? А где тогда могут быть люди, которые могут бороться с этим миром и сатаной и победить? 우리가 어떠한 능력을 공급받는지 알 필요가 있습니다. Поэтому стоит, наверное, знать, какую силу мы 우리는 подкрепляемся. 귀신도 이길 수 있고 사탄도 이기는 능력을 공급받아요. Мы подкрепляемся с такой силой, что можем и сатану, и дьявола победить, бесов. 그걸 직접적으로 볼 수 있는 게 뭐예요? Вот непосредственно это увидеть, каким образом можно. 복음을 전할 때 그 Когда мы благовествуем кому-то. 복음에 순종하고 무릎 꿇는 사람들이 나타나잖아요. Потому что все равно появляются люди, которые слушают, покоряются это благовестие, преклоняют колени. 그 사람을 붙들고 있던 사탄을 Да. 물리친 거예요. Это означает, что сатана, который держал этого человека, мы просто отогнали его. 사탄의 손에서 그 영혼을 건져낸 거예요. То есть мы спасаем душу этого человека из рук сатаны. 여러분 그리스도인은 이기는 자입니다. 이기는 Поэтому 자. христиане – это победители. 그래서 요한계시록 Поэтому в Откровении, 2장 3장에 во 보면은 2 и 3 главах, 요한계시록에는 구원받으라 믿으라는 말이 없어요. там уже в Откровении нет такие слова. Получай спасение, веруй. 믿으라는 말 없습니다. Нет насчет веры. 이기라는 말이 있어요. Есть 이기라. слова побеждай. 왜?
Почему? 이기는 사람이니까. Потому что христиане победители 이길 수 уже. 있으니까. Они могут победить. 교회를 통해서 이길 수 있는 능력이 이미 와 있으니까. Уже сила вот эта через церковь у него есть 그래서 побеждать. 이기는 자에게는 이러저러한 것들을 주겠다고 И 약속하잖아요. поэтому-то есть обещание, что побеждающим будет дано то. 그 이기는 자가 누구냐 А 그랬을 кто 때 такие побеждающие, мы спросим. 거듭난 그리스도인을 가리키는 말입니다. Речь идет о рожденных свыше христианах. 우리도 축복을 받아내는 쪽으로 이겨야 되겠죠. Поэтому мы 당연히. должны, естественно, побеждать так, чтобы получать и благословение. 그리고 야곱의 주된 특징은요. И особая вот эта основная особенность Иакова, 창세기 47장 9절입니다. вот 47 глава, 9 стих Бытия. 47, Бытие, 9 глава. 창세기 47장 9절. 47, Бытие, 9 стих, извините. Иаков сказал фараону: «Дней странствования моего 130 лет. Мало и несчастны дни жизни моей, и не достигли до лет жизни отцов моих во днях странствованиях их». 야곱의 하나님이라고 했는데 Если сказано, что Бог Иакова, 자, 바로가 네 나이가 얼마냐고 и 물었어요. когда фараон спросил Иакова: «Сколько лет жизни твоей?» 야곱이 바로에게 И Иаков сказал фараону: 내 나그네 길의 세월이 얼마 네. 되지 않는다. «Странствований моего, говорит, мало». 우리 как бы. 조상들보다 훨씬 짧다는 거예요. Он сожалеет, что намного меньше он прожил, чем отцы 자, его. 몇 살이었어요? 야곱이 바로 앞에 설 때에 Вот когда Иаков стоял перед фараоном, сколько лет его было? 거기 나와 있죠. Тоже написано. 몇 살이었습니까? Сколько лет ему было? 그렇죠. 130 лет. 그것이 나그네 길이라는 거 Но он 무슨 говорит, что 말이에요? это были дни странствований. 내가 Что он 이 имел в 땅에 виду? 내가 이 땅에 사는데 То есть я живу на этой земле, 여기는 임시 거처이고 지나가는 но 곳입니다. это временное место, приходящее. 그럼 그 집은 어디가 А 있어요? где же это настоящий дом? 천국 В 하나님의 Царстве 집이었던 거예요. Небесном, доме Отца 그러니까 야곱은요. Бога. То есть, и поэтому Иаков, 이 세상에 살았지만은 хоть и жил в этом мире, на 그의 земле, 진짜 소망은 но по-настоящему он надеялся 하늘에 있었던 거예요. на Царство Небесное. 영원을 바라고 산 Он 사람입니다. всегда взирал на вечность. 그러니까 세상의 것들을 가볍게 여겼던 Поэтому 거예요. легкомысленно относился к этому мирскому 그는 всему. 많은 재산이 Хотя 있었지만은 он был много состояний 많은 имел, 양떼가 있었고 가축이 много 있었지만은 стада было, большое стадо было, и скота было много. 이건 나그네 길이었기 때문에 Но поскольку для него это был путь 거기에 마음을 두지 않았던 странствования, 거예요. он сильно не привязывался ко всему этому. 마음은 어디에 닿아 있어요? А 하늘에 его 닿아 сердце 있었던 было 거예요. направлено к небесам. 영원을 바라는 마음. Всегда мечтал о 그 вечности. 히브리서에 보면은 Поэтому к евреям книги 아브라함이라든가 사라라든가 говоря 야곱이라든가 об 특징이 Аврааме, 뭐예요? Саре и Иакове, там о чем говорится? 그들은 Особенность. 하나님이 주실 천성을 바라보고 살았기 Что они 때문에 взирали, взирали на Царство Божие. 이 땅에서는 장막에 거했다. Что на этой земле они жили в хижине. То есть, 장막에 거했다 да? 무슨 말이에요? Что означает, как бы в хижине, палатки, там, 주님이 кущи. 부르시면 언제든지 걷어치우고 Это 주님께로 갈 означает, 준비하고 살았다 그 всегда жили 말이잖아요. в готовности, что когда призовет Господь все это разрушить и пойти к ним. 이 땅에 많은 거를 쌓아두지 마세요. Поэтому не 여러분. собирайте много что на этой земле. 필요한 정도만 Не копите. Вот сколько нужно только. 혹은 어려운 사람들을 도울 수 있을 리바. 만큼 복음을 전할 수 있을 만큼 Имейте столько, сколько можете, чтобы это послужило для благовестия, либо помочь нуждающим людям. 세상 사람들이 누리는 거 나도 똑같이 다 누리고 살라고 하지 말라 그 말이에요. То есть я хочу сказать, не пытайтесь наслаждаться всем тем, чем наслаждаются люди в миру, неверующие люди. 그것이 세상을 향한 마음이에요. Иначе у вас будет сердце направлено к миру. 그렇지 않습니까? Разве не так? 우리는 나그네예요, Мы 나그네. путники, странники на этой земле. 제가 여기 러시아 사람들 존경하는 것 중에 한 Вот я 가지가 почему уважаю россиян. 이사를 할 때 보면은 Ну, когда переезжают, смотришь, 다 두고 이사하더라고요. много что оставляют и переезжают. 그 나그네잖아요. Ну, 그거 как это 정확하게 означает? 나그네요. Вот четко видно, что они странники, путники на 그리고 этой земле. 이사할 때 보면은요, И когда переезжают, 짐이 아주 단순해요. очень простые вещи они с собой берут. 그거 보면은 부끄러울 때가 한두 번이 아니에요. Вот ни раз и ни два мне было стыдно даже, то есть, глядя 한국 на 사람 них. 이사하는 거 보셨습니까? Видели ли вы, как корейцы там переезжают в Южной Корее? 1톤 트럭이 몇 대, 막 4톤 트럭이 몇 개씩 가거든요. Грузовики по 이렇게. 3 тонны, 4-тонновые грузовики они 모든 이사가 вызывают. 그래요. 모든 이사가.
있는 거 집에 Всё, 아파트에 что 있는 거 есть. 다 들고 가거든요. Они могут все 하나도 взять с 빠짐없이. собой, ничего не оставляя. 그러면 들어오는 사람은 또 다 가지고 И 와서 поэтому, 채우거든요. кто новоселы, они тоже уже свое тоже привозят. И 물질적인 풍요가 결코 좋은 게 поэтому 아니에요. материальное богатство ни в коем случае не является чем-то хорошим. 자신의 인생이 나그네라는 사실을 잊어버리게 만드는 거예요. И иначе это заставляет людей забыть, да, о том, что они странники, путники на этой земле. 러시아에 살면서 Живя в России, 세상 사람들처럼 как мирские люди, допустим, 그들이 가지고 있는 건 나도 다 가져야 된다는 생각 집어치우세요. 아예 оставьте, 처음부터. пожалуйста, с самого начала вот эти мысли, то, что имеют люди в миру, у меня тоже все должно быть. 오직 필요한 양식이 있으면 됩니다. Только самое главное, чтобы было нужно и 자, все. 그래서 나그네 길의 세월입니다. Итак, не странствование. 영혼을 바랬어요. Но он мечтал, смотрел на вечность. 자기가 나그네라고 얘기를 한 겁니다. И он о себе говорит, что он странник. 제가 이 말 하면서도 부끄러워요. Вот даже говоря об этом, мне самому стыдно. 가진 게 너무 많은 것 같아요. Кажется, что много что я еще имею. 필요 이상으로 가지고 있어요. Имею больше, чем нужно. 그리고 И, 험악한 세월을 보내었나이다. так, 47장 9절에 в 9 стихе также написано, «Мало несчастны дни жизни моей», тут он говорит. 어때요? Ну, как бы пустая 은혜만 жизнь. 받는 생활이었습니까? И 축복만 поэтому 받았어요. что 모든 게 можем 잘 됐어요. сказать? В его жизни были только благословения, благодать, все было успешно в его жизни. Тем самым 야곱이라는 이 하나님의 백성은 вот это Божий народ под названием Иаков. 나는 나그네 길이라고 생각을 했고 Вот я всегда думал о том, что это путь странствования его, у 내가 него. 살아온 이 인생이 결코 만만치 않았다, 녹록치 않았다 그 То 말이에요. есть я уже вечно был недоволен этой земной жизнью, вот что. 그런데 창세기 33장에 А 보면은요. вот 34, 이렇게 험악한 세월을 보냈다고 했는데 33 главе там написано, что вот он также провел эту жизнь, несчастные дни жизни были. 하나님이 내게 은혜를 베푸셨다고 말하고 Но тем не менее говорится, что Бог дал ему благодать в этой 내 жизни. 소유도 족하다고 이렇게 얘기를 И 해요. он доволен уже всем тем, что имеет. 여러분 가진 것 중에서 부족한 거 있습니까? А 지금 вы до сих пор что-то у вас чего-то нет? Вы 뭔가 чувствуете 부족하다고 какой-то 생각하셔요? недостаток, что надо бы еще что-то заиметь? Читаете ли вы? Хотелось бы что-то еще иметь. 자, 시편 기자는요. Поэтому псалмопевец 시편 16편에 в 보면은 16 псалме, 내가 깰 때에 주의 형상으로 만족하리이다. когда я пробужусь, да, я буду доволен образом Господа. 인생을 한바탕 꿈이라고 생각을 하고 То есть он считает, что вот эта жизнь, это просто сон, да? 내가 깰 И 때에 когда я пробужусь, 죽어서 주님 앞에 설 때에 будет у меня пробуждение, то есть когда я умру и предстану перед Господом, 눈 딱 떴는데 вот открываю глаза, 주의 형상만으로 и я 만족하다. буду доволен только образом Господа. 그때 주님만 함께 하시면 나는 그걸로 То есть 최고로 для него 만족한다는 самое 거죠. главное, чтобы был только Господь с ним. Вот это будет самое большое удовольствие. 지금도 Поэтому сейчас 하나님은 여전히 야곱의 Бог все 하나님이십니다. так же, Бог Иакова, помните? 그런데 야곱을 Но- 이스라엘로 바꾸시는 하나님입니다. Но это Бог, который изменил, да, имя Иакова на Израиль. 시몬을 베드로로 바꿨고 Как Симон стал Петром, 사례를 사라로 바꿨고 Сара стала Сарой, 또 우리를 и также и нас 어떤 다른 이름으로 바꿔주실 거예요. каким-то будет менять, да, другое имя. нам. 죄인을 그리스도인의 사람으로 그리스도의 потому что 사람으로 Христианина, грешника поменял на христианина. 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물이라. И кто во Христе Иисусе, это новое творение. 구원받기 전에 나와 구원받은 후에 나는 다른 То 사람이에요. есть я уже совершенно другой человек, нежели был до получения спасения. 여러분 구원받기 전에 나를 Вот смотрите, вот до спасения, да, я, 여기 고치고 저기 고치고 ну, учится. 아니 그 사람이 Вот кто-то меня вот исцелял тут, там. 그러니까 집이 낡았어요. То есть дом, представим, что старый был, и там нужно было там исправить, там где-то 그 집을 ремонтировать. 리몬트하는 게 구원이 아니에요. Но ремонтировать это не является спасением, понимаете? 구원은요 Спасение 새 집을 это 짓는 거예요. когда 완전히 새 ты 집을. совершенно новый дом строишь. 그러니까 확연하게 달라요. Поэтому 삶의 это 모습과 абсолютно будет 생각과 마음이 확연하게 다르는 거예요. Отличаться образ жизни, мысли его, поступки, ну
полностью отличаются. 새로운 집을 짓는다 그 말이 무슨 Что 말이겠어요? означает, что совершенно новый дом строят. 예수 그리스도 터 위에 То есть на основании Иисуса Христа 완전히 새로워지는 это 거예요. будет совершенно ты обновляешься. 그래서 옛날 집을 고치는 것이 아니기 Это не 때문에 просто там где-то подремонтируешь старый дом. 어떤 사람들은 내가 교회 다니니까요, 주일에 교회도 가고요, 뭐 성경도 좀 읽고요, 기도도 하고요. 그 고친 거예요, 고친 거. Кто-то говорит, что я в воскресенье хожу в церковь, читаю Библию, там иногда молюсь. Это на самом деле он только ремонтом занимается. 리몬트가 아니에요, 구원은. Но спасение это не 그런 ремонт. 것들은 값어치 있는 일이지만 Конечно, это все имеет какую-то ценность. 새로운 집을 짓는 건 아니에요. Но тем самым ты не строишь новый дом. 그래서 지금 내가 Поэтому сейчас я 구원받기 전에 나하고 вот сравниваю себя, 비교를 해보세요. вот сравню себя, да, каким я был до получения спасения. 생각이 바뀌었습니까? Мысли у меня поменялись, 마음이 바뀌었습니까? сердце поменялось. 바뀌었냐고요. Поменялось ли это? 그리고 행동도 И 바뀌었냐고요. также поступки мои 그러니까 поменялись, 입술의 말도 바뀌었습니까? слова уст моих изменились, 손이 하는 일도 바뀌었습니까? Может, 발이 하는 일도 дела рук, 바뀌었습니까? ног моих также изменились. 성령의 인도를 받고 성령의 충만함을 받으면은요, Когда Дух Святой ведет меня, да, и ты исполняешься Духом, 기도하는 손이 되고요, тогда вот эти руки становятся молитвенными руками, 무릎 꿇는 и ноги 하나님 становятся, 앞에서 꿇는 무릎이 되고요, то есть колени мои становятся, вот так, когда я преклоняю уже колени перед 말씀과 Богом, в 모임으로 молитве, 향하는 발이 되는 и 거예요. ноги мои всегда идут навстречу Слову, к собранию. 그래서 완전히 새로운 피조물로 То 바꾸시는데, есть вот так Бог меняет, чтобы стал совершенно новым творением. 그래서 우리에게 위로우 하나님이시고 И поэтому Бог является утешителем для нас. 지금도 그 하나님이 역사하고 И 있습니다. сейчас Бог ныне 그래서 действует. 모든 은혜의 하나님이죠. И Бог всякой благодати. 지옥 갈 죄인을 하늘까지 끌어올리시는 То есть 거니까요. грешника, который должен был пойти в ад, до небес он забирает потом. 이런 구원을 천사들도 살펴보기를 원하는 거예요. И даже ангелы хотят наблюдать за таким спасением. 천사들은 알지 못하기 때문에 А поскольку ангелы не ведают, 우리의 모든 것을 보고 배우도록 하셨거든요. то есть Бог сделал так, чтобы они, глядя на нас, учились на нас. 마지막으로 베드로전서 5장 10절 И в 같이 заключение 읽겠습니다. вместе прочитаем 1 Петра, 5 глава, стих 10. 1 Петра 5:10. 베드로전서 5장 10절입니다. Страница 172. Ой, Яков открыл, надо же. 베드로전서 5장 10절. 5:10 читаем, страница 176. «Бог же всякой благодати, призвавший нас в вечную славу свою во Христе Иисусе, сам по кратковременном страдании вашим да совершит вас, да утвердит, да укрепит, да соделает непоколебимыми». 이것이 그리스도인의 길입니다. Вот такой путь и христиан. 은혜로 그리스도 안에서 우리를 불렀어요. Бог же всякой благодати призвал нас во Христе Иисусе. 부른 목적은 Для чего призвал? 하나님의 영원한 영광에 들어가도록 누리도록 하기 위해서예요. Чтобы вошли в вечную славу Божию, наслаждались. 그렇지만 이 땅에서는 Но на этой земле, правда, 잠깐 고난을 받아요. есть 그리고 кратковременно 이 страдания. 고난을 통해서 우리를 온전하게 하시고 Для того, чтобы через эти страдания мы совершились, 우리의 믿음을 굳게 하시고 стали совершенными, 우리를 утверждая 강하고 담대하게 하시고 веру нашу, укрепляет, чтобы мы были дерзновенными 털을 견고케 하신다. и соделает нас непоколебимыми. Основание, чтобы было 그리스도인은 непоколебимым. 이거를 경험하게 돼 있습니다. То есть христианин должен пройти через все 이것이 это. 아브라함이 경험했던 하나님이고 Да, 이삭이 потому что 경험했던 Бог 하나님이고 И Авраама, и 야곱이 Исаака, 경험했던 и 하나님이고 Якова, которые прошли 모든 через этот 산자의 путь. 하나님이고 나의 하나님이 되는 И 거예요. Бог всех живых, и Бог мой. 나도 이 길을 가는 И 겁니다. я иду по этому пути. 그리고 그 하나님이 산자의 하나님이 지금도 함께 하신다는 것. И то, что Бог с нами, Бог живых 우리가 붙들 сейчас, 것은 딱 그 한 가지 мы 사실입니다. давать держаться только хотя бы за этот факт. 예, 여기까지 что Он с нами. 말씀드릴게요. На этом все сегодня. 창세기 읽는 거는 반복해서 좀 읽어보세요. повторно. 아브라함부터 야곱까지. Перечитывайте вот Бытие, где идет рассказ от Авраама до Якова. 제가 개요를 얘기한다고 했는데 그냥 뭐 Вот я хотел 주일 3번이나 시간을 들여서 краткий 말씀을 обзор 길게 вам 했습니다. сделать, да, просто по этой книге, но через 3 воскресенья мы прошли, как бы проповеди были 다음번 제가 на 3 설교할 때는 воскресенья. В следующий раз проповедь 이제 구체적인 사건으로 들어갈 мы 거예요. уже войдем, будем рассматривать какие-то конкретные факты. 그래서 아브라함에 대해서 얘기할 겁니다. Будем говорить больше об Аврааме. 창세기 12장부터 아브라함 얘기
이삭하고 연관된 얘기까지 한번 읽어보시기 Поэтому 바랍니다. прочитайте заранее 12 главы, там Бытия, как он там вышел из Уры, что 여러분들이 он делал. 읽었다는 것을 전제로 제가 설교를 할 겁니다. Потому что я буду проповедовать на основе того, что вы уже прочитали дома. 예, 같이 기도하겠습니다. Давайте помолимся вместе. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь. 나의 하나님이 되어 주신 은혜 감사합니다. Благодарим за благодать, что Ты, Господь, стал Богом моим, нашим. 이 땅에서 주님의 몸된 교회 가운데 참여케 하심을 Спасибо, 감사합니다. Господь, что я стал членом этой церкви Божией на этой земле. 주님의 능력으로 복음을 전하고 복음에 합당한 삶을 살아가도록 늘 일깨워 주시고 인도하여 Пробуждай 주시옵소서. нас всегда и дай нам всегда веди нас, чтобы мы по Твоей Божьей силе, Господь, могли и проповедовать, доносить благую весть другим людям. 모스크바 교회를 통해서 주님의 역사를 볼 수 있도록 은혜 베풀어 Дай Твою 주시옵소서. благодать, что мы увидели воочию Твое действие Божие через эту московскую церковь. 집회 중인 마르도비아 교회에서도 새로운 사람이 일어날 수 있도록 은혜 베풀어 Дай Твою благодать 주시옵소서. также Мордовской церкви, чтобы через этот семинар новые люди там появились. 오늘 이후의 모든 일정도 주님이 주장해 주시옵소서. И веди нас, Господь, в течение всего дня до конца. 우리를 구속하시고 부활하신 И 주 во имя 예수 그리스도의 искупившего 이름으로 нас и 기도드립니다. воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. Аминь.